Всем привет, дорогие друзья! Я вас рад видеть на своем канале. Так, мы с вами продолжаем дальше разбирать колоду Таро Гюстава Дере. И мы с вами сегодня погрузимся в несколько необычную карту. Это впервые у нас будет, не считая одной карты, которая была у нас «Мир», это у нас будет первая карта, которая отвечает за Новый Завет. И то. Карта «Мир», она скорее такая была несколько мистическая. То, что там изображено, оно не имело никакого отношения к жизни Иисуса Христа, напрямую имею в виду. Потому что так или иначе всеми нами Новый Завет в большей степени воспринимается как жизнь Иисуса здесь на земле, особенно его последние дни, как еще часто называют страсти Христовы, то есть все эти события, которые разворачивались вокруг буквально там последних 3 дней его жизни. И сегодня у нас на разборе будет карта «Четверка Пентаклей», которая представлена Марией Магдалиной. Я в очередной раз, конечно, несколько был шокирован составителями колоды на предмет того, что четверка Пентаклей, а такая однозначно, во-первых, сама по себе четверка такая стабильная структура, то, как здесь изображен персонаж, то, что она за собой несет, что она означает, и Мария, и кающаяся Мария Магдалина. Как вообще это совместить? Я когда открыл эту карту и начал готовиться, когда читал дополнительную информацию, у меня в голове не укладывалось, как вообще можно связать эти две вещи. Это даже не четверка кубков. И сама по себе ее здесь поза, и то, как эта карта выглядит, что явно она в печали, смотрит на этот череп, и вообще почему череп, потому что есть эта же гравюра, она попадается неоднократно, точно такая же Мария Магдалина, вот вся та же поза, но без черепа. И, честно говоря, я не пытался докопаться до истины, это обе гравюры Гюстава Дере или одна из них почему-то изображена без черепа. Не знаю, не могу сказать, но по черепу мы с вами отдельно сегодня пройдемся. Почему он здесь, что он может означать и так далее. В общем, честно говоря, я был в замешательстве, и я был в какой раз уже шокирован относительно того, что и как сопоставить одно с другим, как сопоставить вот этого вот скупого человека, который обложился пентаклями, не желает их тратить, не желает ничего развивать, остановился, чего-то достиг. Помните, как у нас по четверке жезлов? И кающейся Марию Магдалину, которая сожалеет о том, что Иисус ушел так рано, о том, что может в каких-то своих прошлых прегрешениях, согласно, во всяком случае, этой версии, которая изображена здесь. Но давайте обо всем по порядку. Я думаю, что мы разберемся потихонечку, но вникнем в эту карту, и что-то мы довытащим, мягко говоря, что-то мы довытащим из этой карты, то, что касается конкретно уже четверки Пентаклей. Будем идти с вами по традиционному пути. Мы с вами прочтем сейчас, там не так уж и много, прочтем то, что касается конкретно вот этой карты, то, что здесь изображено. Почему именно это? Потому что автор Гюстав Дере, когда создавал эту гравюру, он ее создавал для Библии, и он, в общем-то, либо составители самой книги, они сделали под низом подпись, и есть четкая отсылка у нас к стиху и к главе, и к определенной книге из Нового Завета, из Евангелия. Вот мы ее и почитаем. Но хочу напомнить о том, что также у нас Евангелие 4, от 4 разных евангелистов, разных апостолов. Мы посмотрим, может быть, глазами всех этих апостолов на одни и те же события. И как без несоответствий, как мы не копнем чуть глубже. На самом деле информации очень много. И, честно говоря, в который раз уже приходится бороться с тем, чтобы не уйти в глубокие-глубокие дебри, а все-таки придерживаться больше нашей темы Таро, придерживаться того, что мы так или иначе разбираем четверку Пентаклей, и попытаться вот в этой теме находиться. Потому что по Марии Магдалине очень много информации, очень много версий, многие из них настолько конспирологические, что дабы и в них поверить, нужно перечеркнуть все, что ты знал до этого, а когда начинаешь в это больше вникать, то вроде как бы уже и начинаешь верить. В общем, альтернативной истории хватает.
Поэтому мы с вами зачитаем из Библии, мы с вами прочитаем также тот отрывок, который, по моему мнению, он не касается именно того, что здесь изображено на гравюре, но он, конечно же, касается Марии Магдалины. И, как я считаю, он в большей степени нам расскажет о четверке Пентаклей. Посмотрим мы с вами также, видите, есть закладочка череп, вот к чему я уже сказал, здесь череп, вообще, как эти черепа, они так или иначе у нас соотносятся с христианской верой, с Евангелием, и откуда это все берет свое начало. Ну, прям так глубоко копать не будем. Что-то я себе записал в виде каких-то данных, чтобы не забыть. Что-то так расскажу из головы, что помню. Искусство поступим несколько иначе. Я не сохранял готовые работы. Благо, я же говорю, работ по Марии Магдалине так много, что открываешь почти любой сайт, который посвящен искусству, и там можно, не выдергивая с разных источников, а вот просто листать по порядку. Ну, не по порядку, я, конечно, из 1500 работ сохранил те, которые мне показались наиболее интересны, и их, в общем-то, и разберем. Но давайте так, уже по традиции посмотрим с вами на то, что у нас изображено на карте. Вот, я немножко подкорректировал, в какой-то момент я, видать, сдвинул саму карту и начал расходиться изображение на оригинальной гравюре с тем фрагментом, который составители из Лос Карабео взяли на эту карту. Но мы видим, что суть, в общем-то, не потеряна. Почти все то, что должно было попасть в кадр, оно попало. Чуть-чуть обрезано само тело Марии Магдалины, дальше какие-то скалы, какое-то ущелье. Ничего такого, что нам могло бы дополнительно раскрыть как-то эту карту и расширить границы понимания. Но, тем не менее, что мы видим? Мы видим здесь как раз кающуюся Марию Магдалину, которая вот в такой коленно-преклонной позе смотрит на череп, и по всему видно, что ее поза, она вызывает какую-то скорбь. Не совсем здесь понятно, что за одежда у нее, потому что все в черно-белом варианте, но, забегая наперед, скажу, что это одежда, как раз, которую одевали во время скорби. Отдельным моментом можно отметить также, что у нее распущены волосы. Это такие, может быть, косвенные признаки, указывающие на статус самой этой девушки. Но насчет статуса поговорим также, затронем этот момент. Есть разбежности. Вообще, если хотите именно углубиться в Марию Магдалину как исторического персонажа, не составит труда. Что на Ютубе есть целый ряд фильмов, таких полнометражных, по 1,5, по 2 часа, по 50 минут, что очень много альтернативных версий истории, и еще непонятно, что из них более альтернативнее. Номинальное, либо то, что мы сейчас называем альтернативной. Поэтому отдельно на этом заострять внимание не будем, сами захотите, почитайте и разберетесь. Но прежде чем читать, я, вы знаете, на что хотел обратить ваше внимание. На вот такую вот табличку. Смотрите, у нас есть 4, как я говорил, Евангелия от 4 апостолов, которые описывают те или иные события, которые впервые нас связывают с девушкой, изображенной на этой карте. Давайте так, коль Гюстав Дере, точнее библеисты, которые использовали гравюру Гюстава Дере, а он рисовал именно для них, для книги Библия, они подписали снизу, это как кающаяся Мария Магдалина, и подписаны определенные стихи. Мы их сейчас зачитаем, но давайте мы сами обратим внимание. В общем, смотрите, есть у нас такая вот табличка, есть город Вифания, Матфей пишет, Марк пишет тоже Вифания, Лука пишет, что не назван город, но в Галилее, возможно, город Наин. Иоанн пишет Вифания, то есть в плане города 3 из 4 сходятся во мнении. Где происходили действия, в каком доме? В доме. Матфей пишет в доме Симона Прокаженного, Марк Симона Прокаженного, Лука Симона Фарисея, Иоанн пишет в Вифании, где был и Лазарь, друг Иисуса, которого он воскресил. Какой это был день? Матвей пишет, что это среда страстной недели, то есть вот в пятницу Иисуса распяли, в субботу это уже было, в общем-то, праздник Пасхи, поэтому вот эта вот неделя, которая предшествовала Пасхе.
Лука пишет, Марк вообще не упоминает о дне, о времени. Лука пишет, что задолго до Страстной недели. Иоанн пишет, что это была суббота за день до входа в Иерусалим. То есть такие более отдаленные события. Он еще даже не пришел в Иерусалим. Матвей пишет, что это за женщина была. Он пишет некая женщина. Марк тоже некая женщина. Лука пишет грешница из того города. Ну, имеется в виду из того, где оказался Иисус. Но напоминаем, что, видите, Лука, он не называет город, где-то в Галилее, а где, какой именно, непонятно. Иоанн пишет, что это за женщина, что это была Мария, сестра Лазаря. Что за действия были? Матвей пишет помазание головы. Помазание имеется в виду, выливалось ароматное масло на голову Иисуса. Марк пишет также помазание головы. Лука пишет омовение ног. Иоанн пишет омовение ног. Итак, мы с вами сталкиваемся с тем, что есть 4 человека, 4 апостола, непосредственные ученика Иисуса Христа, которые составили описание одного и того же события по версии библеистов. Но даже здесь мы видим такие существенные разбежности. И начнем с того, может быть, даже с самого главного, на что бы стоило обратить внимание, что нигде здесь не написано, что это Мария Магдалина. Ни в одном из этих вариантов в оригинале не будет написано, что это Мария Магдалина. Ну ничего, упомянем об этом, поговорим. А давайте сейчас тогда уже перейдем непосредственно к чтению. Я подготовил закладочки. Да, момент, на который стоит обратить внимание, да, вот то, что мне показалось как не то чтобы лозунгом сегодняшнего урока, а то, что, возможно, могло бы связать нам четверку Пентаклей и Марию Магдалину, то есть четверку Пентаклей из колоды Ло Скоробео, я назвал так: вчерашний день. Иметь, обладать, принадлежать. То есть 3 таких вот слова, которые нас очень четко отсылают к четверке Пентаклей. Почему мы об этом поговорим и почему вчерашний день вот применительно все-таки к Марии Магдалине я оставил. Тоже будем держать это в голове. И давайте переходить уже к чтению. Начнем мы с вами именно с того стиха, который у нас и написан под этой гравюрой. Так, я начну чуть раньше, там 7 глава, 47 стих, я начну чуть раньше. «Один же из фарисеев звал его, то есть Иисуса, к себе пообедать. И он вошел в дом фарисея и возлег за столом. И вот, женщина, которая была известна в городе как грешница, узнав, что он возлежит за едой в доме фарисея, принесла алебастровый сосуд с благовонным маслом. И, встав позади у его ног, плача, стала обливать слезами его ноги и вытирала их волосами головы своей, и нежно целовала его ноги, и мазала их благовонным маслом. Увидев это, фарисей, пригласивший его, сказал про себя: если бы он был пророком, то знал бы, кто это и что это за женщина прикасается к нему, ведь она грешница. Но Иисус сказал ему на это: Симон, у меня есть кое-что сказать тебе. Он ответил: скажи, учитель. У одного взаимодавца было 2 должника. Один был должен 50 динариев, а другой 500. Но поскольку им нечем было заплатить долг, он великодушно простил обоим. Итак, кто из них будет любить его больше? В ответ Симон сказал: думаю, тот, которому больше простил. Он сказал ему: верно ты рассудил. Тогда, повернувшись к женщине, он сказал Симону: видишь эту женщину? Я вошел в твой дом, и ты не дал мне воды для ног. А эта женщина слезами облила мне ноги и вытерла их своими волосами. Ты не встретил меня поцелуем, а эта женщина с тех пор, как я вошел, не перестает нежно целовать мои ноги. Ты не помазал мне голову маслом, а эта женщина помазала мне ноги благовонным маслом. За это говорю тебе, прощаются ее грехи, хотя их и много, потому что она возлюбила много. А тот, кому мало прощается, мало любит. Затем сказал ей: прощаются твои грехи. Но если мы зачитаем конкретно тот один стих, который авторы соотносят с гравюрой Гюстава Доре, то это звучит так: «За это, говорю тебе, прощаются ее грехи, хотя их и много, потому что она возлюбила много. И тот, кому мало прощается, мало любит». Ну и потому речь идет о том, что на гравюре изображена кающаяся Мария Магдалина. И хотя сцена, которая здесь показана, она совершенно не соответствует тому, что описано в Библии, то здесь Мария Магдалина находится в каком-то ущелье, находится среди камней, она одна, наедине с черепом, но по всему видно, что она кается.
И это прямой отсыл вот к этому стиху, ну, скорее так, не визуальный образ, а то, что она вот чувствует, то, что она переживает, что она покаялась в своих грехах, и поэтому ей прощается. Ну, может быть, пару моментов стоит таких чисто технических обсудить, сказать. Когда он говорит, что «я пришел в твой дом, и ты не дал мне ног для воды», к чему это все вообще говорится? Ну, у евреев был ввиду образа жизни такой обычай, это был как знак уважения, когда человек приходил к тебе в дом, путник, там, незнакомый, часто это в Библии встречается, то приносят воду в миске, с кувшином, чтобы омыть ноги, потому что ходили в сандалиях, дороги были пыльные. И, соответственно, чтобы смыть пыль, чтобы снять усталость ног, и чтобы человек босиком мог уже зайти в дом, возлежать, потому что за столом не сидели, а возлежали в большей степени, это были такие вот низенькие столики, низенькие лавочки. Когда речь идет о том, что она, получается, Мария Магдалина слезами омыла его ноги и вытерла волосами его ноги вместо полотенца. И он говорит, что ты не поцеловал меня в знак, ну, такой тесной какой-то, может быть, дружбы, в знак признания, уважения. Это как сейчас рукопожатие, да, вот если ты доверяешь человеку, если ты вот к нему проникся, то, даже если не знаком тебе, то раньше вот это можно было приветствовать поцелуем. А он в противовес ставит ей Марию Магдалину, которая не то чтобы его поцеловала, да, она ему ноги целовала. То есть как бы имеется в виду, что несравнимы какие-то вещи. Ну и вылила на голову ароматное масло, это тоже как, то есть ты мне на ноги, да, не налила это масло, а она как бы, на голову и ноги помазала тоже, вот в этом плане, то есть как бы ее так чуть-чуть противопоставляет Симону Петру, у которого он на обеде был. Если мы зачитаем с вами эти же события, но в Евангелии от Матфея, то там так пишется: «Когда же Иисус находился в Вифании, в доме Симона, прокаженного», там был фарисей, а тут прокаженный, «к нему подошла одна женщина с алебастровым сосудом дорогого благовонного масла и стала лить ему на голову, в то время, как он возлежал за столом. Увидев это, ученики вознегодовали и говорили: к чему такая трата? Ведь его можно было продать за большую сумму и дать бедным». Зная это, Иисус сказал им: «Зачем тревожите эту женщину? Ведь она сделала для меня доброе дело. Бедные с вами всегда, а я не всегда буду с вами. Ибо, помазав мне тело благовонным маслом, она приготовила меня к погребению». Здесь чуть другие события. Здесь она выливает только голову на масло Иисуса. Ученики негодуют, мол, дорогое масло, можно было бы продать и раздать деньги бедным. А он говорит, что она таким образом, мол, что вы на нее ругаетесь, она подготовила мое тело к погребению. Они не совсем еще понимали, о чем речь. Но он-то знал, что ему не так много осталось земных дней здесь. И как бы это уже было такое некое приготовление его тела к тому, чтобы быть похороненным. Если мы с вами читаем Марка Евангелие, то через 2 дня наступала Пасха и праздник пресных хлебов. Старшие священники и книжники искали способ хитростью схватить его и убить. Но говорили: только не в праздник, чтобы не было возмущения в народе. И когда он был в Вифании, в доме Симона прокаженного, в то время как он возлежал за едой, пришла женщина с алебастровым сосудом благовонного масла, очень дорогого чистого нарда. Вскрыв алебастровый сосуд, она стала лить масло ему на голову. Некоторые же с негодованием говорили между собой. Там были ученики, тут просто некоторые. Чему такая трата благовонного масла? Ведь это благовонное масло можно было бы продать более чем за 300 динариев и дать бедным. И были очень недовольны ею. Но Иисус сказал: оставьте ее, зачем ее тревожите? Она сделала для меня доброе дело. Ведь бедные всегда с вами, и когда захотите, всегда можете делать им добро. А я с вами не всегда. Она сделала, что могла. Заранее помазала мое тело благовонным маслом перед погребением. Истинно говорю вам, где бы ни проповедовалась благая весть, это там также было. То есть видим, что вот в Матфея и Марка очень похожи. Повествование, Писание. И что пишет Иоанн? «И вот за 6 дней до Пасхи Иисус пришел в Вифанию, где был Лазарь, которого Иисус воскресил из мертвых. Там для него устроили ужин, и Марфа прислуживала, а Лазарь был среди тех, кто возлежал с ним за столом. Мария же взяла около 300 грамм благовонного масла, очень дорогого, чистого нарда, помазала ноги Иисуса и вытерла его ноги своими волосами. И дом наполнился ароматом благовонного масла.
Но Иуда Искариот, один из его учеников, который собирался предать его, сказал: «Почему было не продать это благовонное масло за 300 динариев и не дать бедным?» Сказал же это не потому, что заботился о бедных, а потому, что он был вор и, имея при себе ящик для денег, вытаскивал деньги, которые туда клали. Тогда Иисус сказал: «Оставь ее, дай ей соблюсти этот обычай ко дню моего погребения. Ведь бедные всегда с вами, а я не всегда буду с вами». Ну и здесь видим и совершенно еще иные события. Тут уже Мария оказывается сестрой Лазаря. Мы здесь видим, что возмущается там в одном случае ученики, в другом случае некто, а здесь прямо возмущается Иуда Искариот, тот самый предатель, который из апостолов, который предал Иисуса. А возмущается он потому, что он думает, было бы неплохо это масло продать, поскольку он носил ящик со сбором для пожертвований, и в итоге он мог оттуда деньги как бы себе тягать, и, в общем-то, эта удача проплыла мимо него. Но Иисус говорит все те же самые слова, что женщина это готовит его к погребению. Я к чему все это зачитывал, да, чтобы мы с вами воочию убедились в том, что, хотя вроде бы одни и те же события, но, во-первых, нигде не называется, что это Мария Магдалина, во-вторых, несколько отличаются события по месторасположению, по тому, что происходит, по тому, как этого человека называют. И многие библеисты и исследователи утверждают, что это были три разных женщины, три разных события, которые происходили независимо друг от друга, и которые каждый из них имели место быть. Но, коль мы сами говорим о Марии Магдалине, то давайте вот зачитаем ту часть повествования, которая, как мне показалось, должна быть связана у нас в большей степени с четверкой Пентаклей. А это уже у нас относится к тем событиям, когда Иисус был распят, когда вот прошли все эти страшные его мучения, когда предательство, вот в общем все, о чем мы сами знаем. Мы сейчас на этом заострять внимание не будем. И на третий день, когда он воскрес, значит, приходят некоторые из учеников, в частности, Симон Петр и еще кто-то. Они вошли в памятный склеп, увидели лежащие полотна и платок, который был на его голове, лежащий свернутым не с полотнами, а отдельно в другом месте. Тогда вошел и другой ученик, который оказался у памятного склепа первым, увидел и поверил, ибо они все еще не понимали сказанного в Писании, что он должен встать из мертвых. И ученики вернулись в дом. А Мария стояла у памятного склепа и плакала. И все еще плача наклонилась, чтобы заглянуть в памятный склеп. И увидела, что там лежало тело Иисуса. Что там, где лежало тело Иисуса, сидят два ангела в белом. Один в изголовье, а другой в ногах. И сказали они ей: «Женщина, почему ты плачешь?» Она сказала им: «Забрали Господа моего, а куда положили его, не знаю». И с этими словами она обернулась и увидела, что там стоит Иисус, но не поняла, что это Иисус. Иисус сказал ей: «Женщина, почему ты плачешь? Кого ищешь?» Она, подумав, что это садовник, сказала ему: «Господин, если ты его унес, скажи мне, где ты его положил, и я заберу его». Иисус сказал ей: «Мария». Обернувшись, она сказала ему по-еврейски: «Равуни», что означает «учитель». Иисус сказал ей: «Перестань за меня держаться, ибо я еще не вошел к Отцу, но пойди к моим братьям и скажи им: восхожу к Отцу моему, и к Отцу вашему, и к Богу моему, и Богу вашему». Мария Магдалина пришла и сообщила ученикам новость: «Я видела Господа», и то, что Он сказал ей это. И в тот же день, первый день недели, когда уже было поздно, ну и далее там остальные места, где являлся Иисус. К чему я зачитал именно этот момент, именно этот стих из всех Евангелий, точнее этот отрывок? Потому что мы здесь видим, что если, во-первых, в целом, читая все Евангелия, так или иначе, ты проникаешься тем, что Мария Магдалина была очень близка к Иисусу. Здесь она прям называет его своим Господом. Мы видим, что когда другие ученики убежали, она осталась скорбеть, она осталась плакать, и впору было бы, возможно, даже к этой гравюре, к этой карте, ну, в частности, гравюре, да, карте-то составители Лоскарабео не подбирали стиха, а вот гравюре подобран стих Лука 7:47, а вот впору было бы, я же говорю, подобрать 20 главу и как раз вот 11 стих,
где Мария стояла у памятного склепа и плакала. И все еще плача, она наклонилась, заглянула в гроб, увидела, что там не только уже ткань и нету тела, а там два ангела. И дальнейший диалог, который состоится между садовником, ну, она приняла человека за садовника, на самом деле это был Иисус. Но когда он с ней заговорил, она узнала его голос. И она бросилась к его ногам, и она хотела его удержать. Я не помню, в других Евангелиях об этом идет речь или нет, о том, что она вот как бы к нему прикоснулась или там хотела его удержать, остановить, и он ей говорит, что перестань за меня держаться. Ну, в иных переводах там перестань меня удерживать, ибо я еще не вошел к Отцу. Ну, пойди к моим братьям и скажи им, восхожу к Отцу моему. Опять же, если учитывать альтернативную версию, что Мария Магдалина были очень близки с Иисусом, по иным версиям это вообще были муж и жена, и что даже Иисус оставил потомство. Ну, в любом случае, видно, что отношения были между ними очень близкие. И понятное дело, что если речь идет не только о дружеской связи, а о близкой связи, пусть даже духовной, как между мужчиной и женщиной, как между двумя людьми, которые были очень крепко связаны и привязаны друг с другом. И неоднократно, по-моему, ученики, даже кто-то из учеников сетовал, мол, почему вот так ты много и часто проводишь времени с Марией Магдалиной, и почему ты ей говоришь, что ее любишь, а нас не любишь. А он им отвечал, что я люблю ее не такой любовью, как люблю вас. Ну вот, в общем, многие такие моменты, когда ты читаешь между строк, можно сделать определенные выводы. И вот сейчас, когда она бросается к его ногам, во-первых, мы видим, что она по нему скорбит. Ну, не знаю, так это или нет, скорбит как по мужу. То есть скорбит настолько, как по близкому любимому человеку, как никто из учеников. И когда она видит, что этот человек на самом деле он ожил и что он живой, она хочет его удержать. Она бросается к нему в ноги и понимает, что совершилось чудо. Вот как некогда он воскрешал Лазарь, когда он воскрешал там, юношу и многих других людей, возвращал им здоровье, либо в целом жизнь. Она подумала, что вот совершилось это самое чудо, и теперь, наконец-то, близкий, любимый человек будет с нею. И есть смысл его удержать, остановить это самое мгновение и насладиться им по полной, а может быть даже и, в общем-то, остановить его навсегда, ну, навсегда имеется в виду в плане человеческой жизни, то есть не желая его отпускать, но видим, что Иисус поступает по-другому. Вот. А теперь давайте тогда уже в разрезе всего прочитанного и услышанного мы перейдем с вами к разбору традиционной карты по Вейту, то есть что у нас изображено на этой четверке. Ну, мы не будем прям углубляться в символику, мы скорее так пройдемся в общем и целом, что скрыто у нас под четверкой пентаклей. Мы с вами посмотрим, как эта карта у нас отыгрывается, раскрывается в 4 сферах нашей жизни. Напоминаю, что воздух это у нас будет мечи, это сфера саморазвития, сфера нашего духовного, внутреннего роста, работы над собой, может быть, порой над физическим телом. Жезлы это у нас наша социализация, это наша карьера, это то, как мы выстраиваем по ступенечкам, поднимаясь вверх, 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 для того, чтобы занять какое-то лучшее место под солнцем и взаимодействуя с остальным окружающим миром. Кубки, чаши – это взаимоотношения с близкими людьми, вот как в случае мы только что видели между Марией Магдалиной и Иисусом. И пентакли – это у нас такая вот материальная физическая сфера, которая касается. Сложно ее, конечно, вот прямо разделить относительно всего остального, потому что когда мы даже говорим о взаимоотношениях, мы все равно подразумеваем, что они носят какой-то физический характер, они носят те самые пентакли. Поэтому пентакли – это скорее сфера финансов, сфера умения работать с деньгами, с ними обращаться, их зарабатывать, их приумножать, их сохранять и вот все, что связано с вот такой около пентаклевой темой. Ну и стоит также напомнить, еще буквально в 2 словах, если не смотрели вы предыдущие лекции с пажом пентаклей, с двойкой пентаклей, с королем пентаклей, где поэтапно мы раскрывали с вами тему вот этих, этого земного знака и то, насколько это одновременно медленная стихия, с одной стороны, с другой стороны, она и прогнозируемая, с третьей стороны, она очень плодотворная, плодовитая и плодородная, потому что это отождествление с природой, отождествление с землей, которая нам постоянно дает урожай, постоянно нам дает обилие. И порой, конечно, хочется, чтобы урожай пришел намного быстрее, чем мы того ожидаем, но это и не хорошо, и не плохо, так оно есть. Есть некая закономерность, мы понимаем, что посадив что-то весной, мы непременно получим урожай летом или осенью. Как говорят, цыплят считают по осени, да?
Может быть, не совсем такая она применимая пословица, но имеется в виду, что есть какой-то у нас сдвиг по времени. И та самая цикличность, о которой мы говорили, по-моему, на прошлой лекции в двойке пентаклей. В общем, давайте разбирать. Заходим мы с вами в значение и давайте поэтапно будем смотреть. Четверка пентаклей. Во-первых, я не помню, будет там говориться или нет. Давайте вспомним мы аналогию. Мы уже с вами разбирали четверку жезлов. И в целом, когда мы говорили с вами или говорим о четверке, само по себе понимание 4 – это очень прочная устоявшаяся структура. Это то, к чему человек идет, а придя однажды, не хочет оттуда уходить. Я, по-моему, приводил пример в четверке жезлов, сравнивая это с... У нас там была земля обетованная, и когда люди, выйдя из пустыни, наконец-то пришли в эту самую обещанную землю, это было такое подведение черты, то есть как какая-то возможность передохнуть. Да, это еще не конец, не финиш, но это какой-то промежуточный результат, которому можно порадоваться. И вот это, с одной стороны, приятное ощущение, с другой стороны, если задержаться в этом состоянии положения надолго, то можно включить режим прокрастинации и дальше никуда не двигаться, остановиться на этом и постоянно откладывать на потом какие-то важные дела и совершения. Четверка пентаклей аналогична, такая же стабильная структура, такая же, вот, скажем, клетка, такие же 4 столба, такие же 4 стульчика, ножки у стульчика, 4 колеса у автомобиля, в общем, все, что имеет вот какие-то 4 опоры. Давайте вообще негативный пример. Когда человек напьется, он почему-то падает на четвереньки, то есть ему надо 4 опоры. Вот, будучи на ногах и на руках, опираясь, он себе сможет там докарабкаться. Давайте позитивный пример. Маленькие дети, которые еще не научились ходить, младенцы. Вот на этих самых четвереньках они могут перемещаться спокойно по комнате с точки А в точку Б, доставая какие-то свои любимые игрушки, бегая за животными и так далее. Поэтому четверка очень стабильное состояние и положение. И, повторюсь, достигнув этого положения, человек порой не хочет с него уходить. Оно его совершенно и полностью устраивает. И иногда так трудно было к нему дойти, особенно вспоминая там предыдущие двойки и тройки. Это нечто выглядит надежно, но на самом деле лишено эластичности и адаптивных способностей. Это карта обладания и сохранения того, что нам принадлежит, удовлетворенности теперешним положением и желанием его сохранить. На этом сконцентрирована энергия человека. И здесь вот прямая аналогия с четверкой жезлов тоже. Также человек к чему-то пришел, либо группа людей в нашем случае, и они к чему-то пришли, они удовлетворены тем, что они увидели, и было некое такое желание это все сохранить, зафиксировать на вот том уровне, до которого они дошли. По четверке пентаклей аналогично, только стоит учитывать, что то была у нас масть огня, и огонь, он сам по себе подмывает двигаться дальше. И они, придя, понимали, что вот, помните, там был у них еще такой некий спор, да, земля, конечно, замечательная, классная, но там такие люди воинствующие, они вообще какие-то великорослые, и никто нам эту землю просто так не отдаст. То есть уже тогда у них возникало ощущение желания, что нужно двигаться дальше. По пентаклям нет, по пентаклям это такая земная стабильная структура, когда вот ты к этому пришел и дальше двинуться сложно. Четверка символизирует расчетливость и тщательное планирование, готовность действовать, чтобы достичь желаемой стабильности или сохранить существующий порядок. То есть, когда мы говорим о том, что это готовность действовать, то это не по самой четверке, это чтобы достичь четверки. Здесь автор пишет, готовность действовать для чего? Чтобы достичь желаемой стабильности. А второй вариант – или сохранить существующий порядок. Так вот, второй вариант, как раз он ближе к духу самой карты четверка, потому что это уже что-то, нечто, что человек достиг. Помните, мы с вами неоднократно акцентировал внимание, обращал ваше внимание, что замечайте, как построена сама по себе карта. Она динамичная, либо она статичная. Само собой, мы учитываем сами стихию. Стихия Земля уже статичная. Смотрим на четверку в классическом виде, да? Она тоже статичная. Человек никуда не идет, не спешит, а он и не может, потому что он придавлен монетами, либо он на них сидит, он их держит, и трудно ему куда-либо сдвинуться. То есть такая двойная, тройная, четверная статичность. Поэтому скорее это будет у нас желание и прикладывание усилий для того, чтобы сохранить существующий порядок. А вот уже по предыдущей карте, да, в троечку мы вспоминаем, это как раз у нас такое было. Тройка всегда думает о том, как ей стать четверкой, как
работать так, чтобы достичь желаемой стабильности. Все, вот, пришли, достигли. Теперь по этой карте ее только нужно удержать, сохранить существующий порядок. 4 ножки у стульчика, ни в коем случае не надо ни одну ножку потерять, иначе потеряем стабильность. Она дает, эта карта, ощущение почвы под ногами, но также и ощущение, что какой-то фактор угрожает теперешней стабильности. Так что возникает потребность защитить свое владение. И таки да, особенно когда речь идет о финансах, надеюсь, что каждому из вас знакомо это чувство, когда есть какая-то определенная, ну, конечно, знакомо, тут даже речь не о круглости суммы или ее размере, а о том, что когда есть определенная сумма, которую ты достиг, особенно когда она не упала вот на тебя из ниоткуда, который ты пришел, которую ты заработал, и есть ощущение какой-то опасности, не потеряешь ли ты ее. Особенно, когда ты, например, перемещаешься в транспорте. Да? Ну, может быть, там не совсем по четверке, но вот это вот ощущение того, что у тебя в кармане, там, предположим, ты что-то продал и, ну, хорошо, автомобиль продал, да, и перемещаешься сейчас на общественном транспорте, у тебя в кармане там лежит в сумке 20 тысяч долларов, вот ощущение того, как же их сохранить, а как доехать мне вот с авторынка, доехать до дома, для того, чтобы вот эта самая сумма была в целости и сохранности. Ну, такое примитивное ощущение, чувство вот здесь и сейчас, желание защититься там от каких-то потенциальных воров, и тебе уже кажется, что и тот на тебя не так посмотрел, и тот не так посмотрел, сразу вспоминается старый фильм «Бриллиантовая рука», когда человеку, как же его звали, неважно, Горбунков, по-моему, фамилия, когда ему начало казаться, что все за ним следят, и вот того, кого не стоило подозревать, он начал подозревать какого-то бородатого с наколками, который вот точно должен быть тем самым каким-то там мафиози. Так, вспоминаем предыдущую и последующие карты. Вот глядя на четверку, вспоминаем, что у нас было в тройке. А тройка пентаклей, хотя мы ее не разбирали с вами, но я думаю, что вы подкованы и точно с легкостью вспомнили, что там было взаимовыгодное сотрудничество 3 сторон. В классической колоде Уэйта там был человек один, который кладет кирпичи, который строит, второй, который, скажем, управляет этой самой стройкой, видит начальника стройки, прораба, архитектора, дизайнера, и третий человек наниматель, который, собственно, заказчик, который в итоге хочет получить данный объект строительства. Но каждый из них взаимовыгодно сотрудничает друг с другом и получает. Что он получает? Он в итоге хочет получить стабильность. Тот, кто заказывает здание, хочет получить конкретно здание. Ну чем вам не стабильность, да? У него же тоже есть какие-то свои цели, планы и мечты, для чего это здание нужно. И оно явно отождествляется с состоянием покоя, стабильности, все. Мы достигли желаемого, никуда не спешим. Архитектор, возможно, как раз собирал на ту необходимую сумму, которая ему была нужна. Ну, в общем-то, также и работник-каменщик, который клал стены. И все они в идеале должны переместиться теперь в четверку пентаклей и достичь той самой стабильности, к которой они стремились. И неважно, сколько им для этого потребуется построить здание. 1, 2, 3, 10. Но все они из своей тройки, из нестабильного ощущения, а Земля, она очень не любит нестабильное ощущение, она всегда стремится стабилизироваться, устаканиться, уравновеситься, чтобы никто никуда не спешил, чтобы все было медленно, спокойно, почти неподвижно. И хотя стихия Земля меняется, но очень медленно, в отличие от всех остальных. А теперь вспоминаем с вами следующую карту, пятерка. А вот пятерка, она прям нам уже и говорит о том, что все, ты засиделся, пора двигаться дальше. Ты засиделся до того, что, если в перевернутом значении, ты засиделся до того, что ты вообще можешь эти деньги начать терять, тогда эта пятерка, она как уже вынужденный шаг, то есть эти деньги уже пентакли сами с тебя сыпятся, ты уже вынужден, тебя уже все подталкивает, ситуация, обстоятельства, все. Ну, либо ты добровольно начинаешь, превозмогая пентаклевую стихию, вот эту медленную, стабильную стихию Земли, превозмогая, ты начинаешь двигаться дальше, ты начинаешь, там, условно говоря, инвестировать, если мы говорим сами о деньгах. Не хочу забегать наперед, потому что мы вот в разделе финансов прямо об этом и поговорим с вами. Но все же, да, вспоминаем мы предыдущую и следующую карту. Это нам помогает вполне раскрыть четверку. Что тройка у нас была нестабильная,
что пятерка у нас нестабильна. А сейчас то самое ощущение стабильности. И тут, с одной стороны, мы вспоминаем с вами вчерашний день, и у нас от сегодняшнего дня есть радость, потому что вчера было нестабильно, а сегодня стабильно. Фух, это классный день, он меня удовлетворяет. Но думая о завтрашнем дне, у тебя появляется чувство страха. А завтра же придется терять эти деньги, завтра опять будет чувство нестабильности. И вот есть некое такое балансирование вот в этой карте. С одной стороны, мы к чему-то пришли, зафиксировались и можно порадоваться, а с другой стороны, есть страх и ощущение того, что это не постоянно, что это достаточно быстро закончится, как только мы двинемся сами дальше в пятерку. Фиксация того, что есть, и обеспечение неприкосновенности и безопасности. Почивание на охраняемых лаврах, вполне приличных. Но оно мешает двигаться вперед и готовить себя в будущем. Снова не устану повторять, четверка очень стабильная и очень закономерная и как вознаграждение воспринимается, что ли, да, за праведные твои труды. И поэтому двигаться куда-то дальше отнюдь не хочется. Четверка говорит, что человек достиг желаемого и больше не стремится к новым вершинам. И так вполне хватает того, что есть. Прикладывать же какие-либо усилия ради обретения большего нет намерений. Энергия этой карты не допускает всяких случайностей. А ведь их в жизни так много. Карта несет продолжительную стабильность и защищенность. Но проблема в том, что человек чувствует по ней куда больше тревоги, чем защищенности. И эта тревога как раз и побуждает его предпринимать действия по дальнейшей самозащите. И вот этот возникает такой некий парадокс. Вот эта самая стабильность, она и порождает чувство страха, и именно он заставляет двигаться дальше. Состояние стабильности порождает ощущение нестабильности, что это временно, что это не постоянно. Ну, у правильного человека, у правильной четверки пентаклей именно так. Потому что в перевернутом это уже скорее будут как какие-то вынужденные действия, когда уже внешние обстоятельства тебя подталкивают, когда уже ты засиделся, уже как бы время проходит, а ты в этом стабильном положении и состоянии. Как я приводил пример, может быть, в двойке в прошлый раз, я уже точно не помню. Когда ты зафиксировал себя там на уровне какого-то собранного урожая, а тут уже приходит время, чтобы сеять этот урожай, ну все, уже пора открывать зернохранилище и часть зерна, часть картофеля, часть всего выделять на то, чтобы сделать новый урожай. Весна уже на улице, уже время совершенно другое. Давно же закончилась осень, и зима прошла голодная, и ты это все вытерпел, вынес, у тебя остались запасы, и вот уже весна, причем не ранняя, такая поздняя. И ты засидишься еще дольше, и просто весь твой собранный урожай, он превратится в ничто. Он начнет портиться, начнет плесневеть, начнет преть, начнет, в конце концов, давать тебе убытки. Мало того, что он не даст тебе прибыли, потому что по пятерке это как раз то, что должно дать прибыль. Ведь ты, отдав часть, вложив часть, это трудно, это больно, нужно встать с этого состояния стабильности, нужно оторвать пару пентаклей от себя и проинвестировать их в будущее, что мы видим в пятерке. Вот отсюда как бы вот этот самый парадокс, да, вот стабильность, которая порождает ощущение страха и заставляет выходить из этой самой стабильности. Четверка говорит, что, да, это мы прочитали, так, она помогает не сойти с ума, удержать границы, устоять на своем, защититься от всякой угрозы. В то же время в ней довольно сильное значение замкнутого круга. Игры в, далее цитата, да, но. Сейчас я кошку выпущу. Игра в да, но. Ну, то есть, что человек говорит? Ему что-то предлагает, какой-то компромиссный вариант, он говорит, это, конечно, неплохо звучит, то есть, условно говоря, да, но. И вот дальше какие-то аргументы. Снова таки да, но. Вот это вот как раз и есть игра в да, но. То есть, вроде как бы, с одной стороны, ты и согласен, ну вот, нет, не сейчас, давай попозже. И как эта карта может выглядеть у нас и проигрываться в разных наших сферах. Начнем с саморазвития. Представляем себя на месте самого персонажа, на четверке пентаклей. То есть, что мы должны ощущать, что мы должны понять, что мы должны выработать в себе по этой карте. Вся энергия
по этой карте тратится на сохранение статуса кво. Ничего не уходит, хотя ничего и не может и прийти. Смещение статус-кво – это тенденция противостоять изменениям, объясняя это тем фактом, что риски более значимы, чем возможная выгода от перемен. Это я такой нашел небольшую цитату для понимания статуса кво. Еще раз. Статус-кво – это тенденция противостоять изменениям. То есть, что такое тенденция противостоять изменениям? Это и есть та самая стабильность. То есть, есть какие-то изменения, внешние факторы, либо внутренние, которые побуждают меняться. А это тенденция им противостоять, то есть руками и ногами упираешься. Говоришь да, но нет, я хочу зафиксироваться, никуда я не буду двигаться. И чем это объясняется? Да, есть в этом логика. Тем фактом, что риски более значимы, чем возможная выгода от перемен. Не пойду я в пятерку пентаклей. А смысл мне? Я сейчас вложу, отдам из 4 3 пентакля, а может быть все 4. А не факт, что я получу 5. Могу и все эти потерять. А мне с ними так хорошо, с этими 4 пентаклями. Меня все устраивает. Я пришел к чему-то. Все. Зачем мне себя насиловать и ломать? Не вижу никакого в этом смысла. Риски выше, чем потенциальная выгода от этих самых перемен. Вот это вот и есть сохранение статуса кво. У человека 4 пентаклей определенно есть характер. Хоть и довольно неприятный. И он знает, чего хочет и чего не хочет. Иногда даже слишком хорошо. То есть такой очень прагматичный человек, очень расчетливый. Это и хорошо, и плохо, как, в общем-то, и все в нашей жизни. Да? Что-то хорошо в какой-то сфере, а этот же самый черта характера в другой сфере совершенное зло какое-то явное. Но такой человек явно конкретно знает, чего он хочет, и уж точно знает, чего он не хочет. Даже, может быть, в большей степени, чем того, что он хочет. И он всячески того, чего он не хочет, пытается избегать. Она характеризует человека, твердо стоящего на ногах, но одновременно консервативного до робости. Он боится сделать малейший шаг в сторону, лишь бы не внести в свою жизнь что-то новое, а значит, незнакомое. Снова и снова. Все, что нужно понять по четверке, очень стабильная структура. Миллион причин, которые могут заставить человека встать, но ни одной объективной для него. Объективная причина, заставляющая его сидеть: я могу потерять все то, что у меня уже есть. Все. Точка. Меня устраивает то, что есть. Меня устраивает мой уровень дохода, меня устраивают мои отношения, меня устраивает мое здоровье, мой уровень развития, все что угодно может меня устраивать, и я не хочу ничего менять, потому что как только я начну двигаться, я встану, и это все можно растерять. Нет. Я же как-то пришел сюда, я знаю, как сюда прийти снова. Но как идти дальше, я не знаю, нет. Я не хочу. Мы редко бываем по-настоящему привязаны к нематериальным объектам. К нематериальным, то есть к идеям, к принципам, а к материальным сплошь и рядом. И это очень, конечно, ощущается и по пентаклям. На самом высоком уровне прозаическая 4 пентаклей поистине ставит вопросы на миллион. В чем смысл жизни? Почему мы хотим обладать тем, к чему стремимся, и страшно разочаровываемся, если обладание невозможно? В чем наше предназначение? То есть это, помните, когда мы с вами обсуждали короля пентаклей, и мы обсуждали с вами второй зодиакальный дом на 3-м, на 4-м уровне прокачки, там шла речь о том, что люди по стихии Земля, по масти пентаклей, по 2-му дому, и на этом высоком уровне проработки своего зодиакального дома, они склонны ту же самую веру, духовность, склонны ее материализовывать в чем-то. И это хорошо. Именно благодаря таким людям можно получить строительство того же храма. Помните, восстановление сосудов храма, восстановление самого храма, дать зеленый свет всему этому. То есть, когда человек через какие-то конкретные шаги, чисто по пентаклям, материальные, осязаемые, конкретные, понятные, человек идет сам, либо помогает другим приходить к духовности. В высшем таком проявлении по этой карте, по 4 пентаклей, это когда человек задает, как автор пишет, вопросы на миллион, то есть задает правильные вопросы. В чем наше предназначение? Да, я живу, я дошел до такой-то структуры, да, и человек думает, а в чем мое предназначение? Да? И он
понимая это, начинает что дальше стремиться, дальше идти. Хотя очень, повторюсь, труден путь для пентаклей. Чисто они очень усердные и они пробивные. Помним с вами пажа, то есть способны бить в одну точку. Но придя к этой самой точке, трудно двигаться дальше. А вот постановка таких вопросов, она заставляет постоянно поднимать пятую точку и идти дальше. И в этом не только чтобы парадокс, а в этом как раз есть мощное развитие тех самых пентаклей. Ну, или в целом любого человека. В карьере по этой карте идет не столько почивание на лаврах, сколько судорожное цепляние за эти самые лавры. Как говорится, почувствую разницу. Потому что, когда человек почивает на лаврах, он к этому относится с такой какой-то легкой пренебрежительностью. Ну вот я достиг этих самых лавров, и все замечательно, все прекрасно, но нет ощущения того, что он за них вцепился, за них ухватился. Тогда как в четверке пентаклей это ощущение есть. И этот самый страх, и это самое цепляние не дает ему возможности насладиться моментом здесь и сейчас. Потому что он понимает, что завтра не за горами. Некогда расслабляться, надо бояться. И начинает цепляться и всячески не отпускать. Как я говорю, уже весна пришла, человек закрыл свой амбар и говорит, не отдам зерно мое, все это все мое, не понимая о том, что время заставит отдать. Не отдать зерном, так отдать сгнившим зерном. В общем и целом здесь видны власть и статус. Недаром у уайтовского персонажа корона на голове, да, вот мы с вами видим, но скорее на уровне мелкого начальника, то есть это не король пентаклей, это скорее там какой-то вот, как на этой карте, там некий такой мещанин, может быть кто-то из знати, который смог достичь определенного уровня, есть еще куда расти, ой, как еще есть куда расти, но это уже то, что, в общем-то, тебе нравится и не хочешь никуда двигаться дальше. Лучшее, что может дать эта карта в разрезе продвижения в социуме, упрочение организации, концентрация ресурсов, наведение порядка и последовательные действия по защите своих интересов. И хотя в колоде Гюстава Дере мы с вами не разбирали еще императора, но мы к нему, по-моему, неоднократно уже обращались. Особенно вот в разрезе связки император и императрица, они между собой близки рядом. В разрезе короля пентаклей, когда мы разбирали, тоже я давал отсыл, что это такой прям намек на того же императора. Почему? Потому что это создание какой-то такой вот структуры, это упорядочивание того, что дает матушка природа. Здесь та же самая четверка. И, конечно, это не император, это не король пентаклей, но подход аналогичный. Это создать какие-то четкие рамки, границы, структуры, которые помогают упорядочить, организовать то, что разбросано было хаотично. А порой это дорого стоит. Порой это может очень существенно сэкономить время, а в итоге и денег. Казалось бы, с одной стороны, дорожки на огороде, они могут отнять драгоценную землю, но с другой стороны, они помогают там быстрее, качественно перемещаться с тележкой. Если мы говорим, например, о кухне, о кухонных шкафчиках, то шкафчики с выдвижными ящиками, они намного практичнее, хотя ящики занимают больше пространства, у выдвижных ящиков есть толщина стенок, но они позволяют экономить время хозяйки на кухне, потому что, пользуясь кухней, выдвинув ящик, ты можешь сразу взять то, что стоит в дальнем каком-то конце ящика, в отличие от того, когда ты раскрыл дверки, и можешь взять только то, что с краю. Все то, что стоит там, оно там найдется через полгода, через год. То есть вот эта вот самая организация по четверке пентаклей, это, наверное, вот в карьере именно то, что дает неоценимую пользу. Оно помогает создать какую-то структуру, упорядоченность и так далее. Финансы. Вот как раз по финансам я здесь выделил, видите, тройка, ну, может, не видите, если вы смотрите на мобильном телефоне, значит, тройка, предыдущая у нас, тройка пентаклей, речь шла у нас, помните, я не на одной уже лекции говорил, что когда мы говорим о деньгах с вами, то есть таких три главных способа обращения с деньгами, с ресурсами. Это зарабатывание тех самых денег, это умение их сохранить, и третий навык – умение их приумножить. Так вот, когда мы говорили с вами о предыдущей карте, о тройке пентаклей, то это умение как раз зарабатывать деньги, либо накопление то же самое. По четверке, по вот этой, это умение их сохранить, то есть как разумно потратить так мало, чтобы осталось как можно больше.
Если твой доход в месяц 10 тысяч, то как прожить на 1000, 9 отложить? Тройка думает о том, как заработать не 10, как заработать 15, как заработать 20, а четверка думает о том, как сохранить как можно больше. А пятерка думает о приумножении. Для Пентаклей это очень трудно, но такой же необходимый шаг. Пятерка думает о том, как проинвестировать 3, чтобы получить 4, как проинвестировать 5, чтобы получить 8. Поэтому в плане финансов, когда мы говорим о четверке, это все, что будет касаться у нас сохранения денег. Любые какие-то курсы, любые структуры, любые какие-то инвест-проекты будут очень классическими, будут направлены на то, чтобы быть максимально прогнозируемыми, стабильными, никакого риска. То есть все на сохранение. Сюда же можно отнести, кстати, и всевозможные какие-то страховые компании и структуры, которые помогают те же самые деньги сохранить. То есть, с одной стороны, страхуя свой автомобиль, ты вроде как бы тратишь деньги, но с другой стороны, в результате наступления несчастного случая ты полностью застрахован. В общем-то, ты не потерял ничего. То есть малыми какими-то, да, вот вложив мало, ты в итоге можешь защитить значительно большую сумму. Ну, то же самое касается страхования имущества. В общем, страховка идет вот по четверке пентаклей. Вообще эта карта способствует концентрации денег и других материальных ресурсов. Концентрация, да, то есть они вот сгущаются здесь, они здесь накапливаются. Я же говорю, сохранение, по четверке сохранения. Если мы говорим о доходе, то скромный доход. Это может быть и финансовая стабильность по типу небольшой, но регулярной зарплаты. Или ощущение того, что человека все устраивает. Он дошел до какого-то определенного момента. Он знает о том, что ему нужно делать по тройке пентаклей. То есть как ему взаимовыгодно сотрудничать с работодателем, с клиентом. Если он фрилансер, ну, все равно же есть клиенты, да. То есть с клиентами на внешних каких-то рынках. Что ему надо делать для того, чтобы от месяца к месяцу приходить в четверку пентаклей. Чтобы получать свою там 1000, 2, 3000 евро. И вот это вот постоянное повторение одних и тех же результатов приводит нас к четверке. То есть какая-то вот такая ритмичность. По четверке она тоже, кстати, очень хорошо ощущается. Поэтому мы, когда говорим о финансах, то это может быть небольшой, но регулярный вид зарплаты. Хотя сами по себе традиционное значение этой карты – это финансовый успех, надежность, порядок, материальная стабильность. Пример с четверкой жезлов – как достигнутая стабильность, да, как это промежуточная. Эта карта символизирует убежище, так что для жилищных дел ее, пожалуй, можно считать благоприятной. Ну, это если вопрос касается там покупки недвижимости. Ну, мы, кстати, насчет недвижимости, учитывая, что это четвертый дом зодиакальный, мы как раз о ней поговорим и, забегая наперед, то так, в общем-то, оно и есть. И по Уэйтовской карте здесь прям изображены дома, то есть это такая вот стабильная та же структура, 4 стены, 4 колонны, 4 угла дома. Вспомните, если еще четверку по жезлам, где на традиционной уэйтовской карте там изображены 4 жезла, которые хупа или хупа называется, вот этот шалашик, который символизирует будущий дом на еврейской свадьбе. Если мы говорим о взаимоотношениях между двумя близкими людьми, это будет верность своим привычкам, нежелание сдвинуться с места, сопротивление переменам. И вот тут как раз форум поговорить о Марии Магдалине и об Иисусе, и о той сцене, которую я вам читал, да? Когда она упала ему в ноги, и когда она попыталась зафиксировать тот самый момент, что вот, мол, то она плакала, что ее Господа украли, и где положили тело, скажи мне там, садомник, где я его заберу, в общем-то, и не буду на тебя обижаться. Но когда она узнала, что это Иисус, она бросилась к его ногам и хотела как раз в этот момент остановить, да, вот зафиксировать. Также эта карта «не хочух». То есть, почему не хочу? Да, потому что мы уже сами говорили там, в общем, когда разбирали, то есть человек, по этой карте человек всегда говорит «да, но», я бы на это пошел, но. И на любые какие-то аргументы всегда найдется контраргумент, который сводит на нет любое какое-то активное действие. Поэтому и не хочу. То есть человек зафиксировал свои отношения к какой-то определенной точке, и он не желает двигаться дальше. Тут уже не важно, это новые отношения, которые только зарождаются, либо это отношения, когда уже пара в браке, предположим, там 20 лет. Неспособность делиться
В данном случае это буквально нежелание поделиться собой с другим человеком. И, конечно, если бы не твердая такая вот позиция, ну и понимание, почему Иисус Христос пришел на землю и почему Он воскрес, что так должно было быть для того, чтобы спасти все человечество, то можно было бы предположить, что Он как будто бы не хотел делиться собой с Марией Магдалиной, но мы понимаем, что это неправда, потому что Он с большей охотой делился собой для всех остальных, потому что Он для всего мира пришел, а не только для нее одной. Тут скорее вот ее желание, я же говорю, зафиксировать их вот эти совместные отношения и чувства здесь и сейчас. Это карта собственнических чувств в отношениях, стремление удержать свое, защитить свою живую ценность, ну, либо имущество. Я тебя никогда никому не отдам. И вот это очень, кстати, созвучно со вторым домом, который мы с вами разбирали в Короле Пентаклей. По-моему, в Двойке Пентаклей мы тоже это разбирали. Ну, в Короле явно, точно я помню, когда он воспринимает по второму дому, вот все, в общем-то, куда добрались руки человека по второму дому, он это ощущает своим. Мы в ответе за тех, кого приручили. То есть, ну, от уровня прокачки человека в этом доме зависит от того, насколько он это делает эгоистично, с заботой и в какой степени он способен оказывать либо наоборот какое-то деспотичное влияние, либо давать свободу той своей второй половинке. Так вот, по четверке здесь как раз вот этот такой отчасти проигрывается второй дом, когда я тебя никому не отдам. Вот ты мой, ты моя и все. И по Марии Магдалине это очень хорошо ощущалось, когда она бросилась к его ногам. Ну, альтернативные источники говорят еще больше и явнее о том, что я говорю, они были мужем и женой, и, соответственно, когда он воскрес, то прям понятное дело, вот воскрес ее любимый муж, причем такой значимый человек. Я уверен, что находиться рядом с ним было настоящее счастье для нее, и понятно, что вот это желание остановить, желание взять свое, остановить этот момент у нее присутствовало очень по-земному, по четверке пентаклей. По четверке пентаклей нередко создается удушливая атмосфера мнительности, где один другому постоянно должен давать какие-то гарантии и доказывать свою верность, принадлежность. И это очень, дальше я не помню, будет идти речи, нет, это очень созвучно с ревностью. И вот, кстати, тут, ну, понятно, что соседние карты могут уже показать, но по четверке вот это ощущение собственничества, ощущение того, что это мое, и ощущение того, что ты должен дать какие-то гарантии. А почему гарантия? С чего это вообще выходит? Из-за боязни будущего. Помните, никто не хочет, находясь в четверке, никто не хочет пятерку пентаклей, никто не хочет ощущения нестабильности, а в четверке уже присутствует страх. И что нужно делать для того, чтобы этот страх убрать? Так ты пообещай мне. Те самые знаменитые на Западе договора брачные, которые составляются, ну, я думаю, они у нас также имеются, по поводу того, чтобы прогарантировать будущее для жены, для мужа. Каждый хочет какое-то ощущение понимания стабильности во взаимоотношениях. С одной стороны, он хочет, чтобы она ему родила детей, с другой стороны, она хочет, чтобы ее никто не бросил на старости лет, чтобы там не ушел к другой, к третьей, пятой, десятой. И у каждого есть свое какое-то ощущение будущего своего. И если здесь и сейчас оно уже достигнуто по четверке, то хочется обеспечить его в этой самой четверке навсегда, на всю жизнь, зафиксировать. Ну и понятное дело, если мы опускаем брачные договора, просто говорим чисто об ощущениях в паре, у семейных людей или те люди, которые встречаются какое-то время, есть ощущение того, что это мое. Да? Ты мне дай какие-то гарантии, ты пообещай, ты точно никому не звонила. В общем, чувство ревности, чувство собственничества, оно рука об руку идет с ощущением, банальным простым ощущением: я хочу себе стабильности, я хочу, чтобы было так же хорошо мне завтра, как есть сейчас. И послезавтра, чтобы было так же. И через месяц, чтобы было точно так же. Но, как будем с вами дальше говорить, это очень большое заблуждение. Заблуждение, состоящее в том, что четверку можно зафиксировать навечно. Иногда эта карта показывает на чистейший союз по расчету, где деньги играют роль первую и последнюю.
Пожалуй, единственный плюс четверки пентаклей – это верность. Любя или не любя, этот человек склонен к преданности. Но я другому отдана, и буду век ему верна. И если уж это сделка, он будет честно выполнять свои обязательства. Вот брак по расчету, брак по договоренности, где каждая из сторон, или как минимум одна сторона, на которую мы смотрим, на которую выпадает данная карта, если и не говорит о каких-то высоких чувствах, о кубках, о привязанности, об эмоциях, о любви, тут говорит о расчете и говорит о понимании и стабильности. И человек будет все делать для того, что, в общем-то, он пообещал, для того, чтобы сохранить ту самую стабильную структуру. Тут уже можно быть уверенным, что он никуда или она рыпаться не будут, потому что договорились. Никакой неопределенности в вопросах любви человек не допускает. Совершать опрометчивые поступки не намерен. Вообще, чувство самосохранения заменяет ему все остальное. Снова-таки мы говорим о чувстве самосохранения. Откуда оно? Чем оно продиктовано? Боязнью завтрашнего дня. Когда у четверки пентаклей есть понимание, что завтра будет так же, как сегодня, вообще нечего бояться. Когда человек получает гарантии, где эти гарантии вообще присутствуют, откуда они берутся? Они очень хорошо у нас ощущаются в договорах. То есть, когда мы занимаемся куплей-продажей, когда человек что-то один продает, второй покупает, особенно когда ты не видишь товар здесь сейчас, не держишь его в руках, а пока только на словах, тебе обещают, что тебе доставят товар в такой-то срок, но ты уже сейчас должен дать предоплату, и тебе хочется какие-то гарантии, потому что у тебя есть ощущение по четверке пентаклей, что это может быть перевернутое пятерка пентаклей, что ты просто не инвестируешь деньги, а ты их потеряешь, ты их просто отдашь, тебя обманут, не нужны гарантии. Какие гарантии в деловом мире? Это договор, это репутация фирмы, репутация исполнителя данного договора. А когда мы говорим о взаимоотношениях, то какие тут гарантии? Ну, или о чем там у нас была речь? Никакой неопределенности в вопросах любви человек не допускает, совершать это, значит, почва под ногами и уверенность в завтрашнем дне. Вот его культовые понятия. Вот и человеку нужна уверенность в завтрашнем дне. Почему так эти популярные стали брачные договора? Потому что они дают уверенность, они дают тебе понимание стабильности, что даже если тебя киданут в любви, то ты что-то получишь взамен, что-то материальное, что-то ощутимое, что-то вменяемое. Это тот случай, когда отношения прочны, как хорошая тюрьма. То есть они настолько незыблемы, они настолько крепкие, как золотая клетка. Ты их не разломаешь. Вопрос, надо они или нет, это уже другой, но очень прочно. Многим, кстати, людям другого и не надо. Ощущение стабильности в завтрашнем дне – это то, что должно быть. Что муж никуда не убежит, что муж не будет пить. Откуда тогда вот эти вот все идут привороты, присушки, гадания и так далее? Ну, то есть забота о чем? О крепких взаимоотношениях внутри пары? Нет. Это как раз и есть желание получить стабильность. Желание получить стабильный результат. Что завтра, послезавтра, и через месяц, и через год твой муж будет с тобой, он никуда не денется. Все. Какие там гарантии? Вот это пообещал мне там в ЗАГСе, рассказал, да ну, это 200 лет назад имело смысл какой-то, а сейчас нет. Сегодня пообещал, а завтра вот уже сбежал куда-то. Не-не-не. Мне надо так, чтобы вот гарантия. Почему там заходишь на сайт, читаешь, там, мне в магии гарантию дайте. Договор мне напишите. Высшие силы обязуются моего мужа в течение 10 лет держать возле меня. Вот такие гарантии. Печать, мокрая подпись. Все вот это должно быть обязательно. А иначе не. Мне с моей четверкой пентаклей не подходит. Нужны. Вот отсюда и получается то самое отношение прочное, как тюрьма. То есть вроде как бы отношения есть, крепкие, действительно человек никуда не ходит, действительно привязан, действительно рядом. Но, с другой стороны, может, человеку больше и не надо. Какая там любовь? Лишь бы был рядом, на работу ходил и хорошо. И чтоб не пил.
Так, четверка пентаклей часто описывает нечто, что прочно завязло и движется по замкнутому кругу. Тут я себе в скобочках сделал пометочку Луна, у нас будет 4-й дом зодиакальный, а там вот как раз Луна, у нас там Рак, у нас там колесница карта, если что. Все это очень хорошо фигурирует. Вот это вот хождение по кругу, это самая цикличность. А мы с вами разбирали цикличность где? В двойке мы разбирали, да, цикличность. Вот понимание, помните, классическая карта Уэйта, да, это балансирование. То есть есть один пентакль, есть второй. Можно их поменять местами. Весна сменяет зиму, лето, ну, неважно, да, день-ночь, спады, падения, взлеты, подъемы, да, меня поняли. То есть по четверке аналогично, просто что 2 раза повторилось. Вообще любые парные карты, я думаю, вы и сами уже догадались, в отличие от непарных, они дают больше ощущения стабильности. Та же 8, та же 10 в конце концов. В отличие там, от 3, от 5, от 7. Поэтому для пентаклей это особенно актуально. Стабильные структуры. А вот 4 пентаклей, ну, это такое скорее перевернутое значение, хотя при соседних картах каких-то также может указывать о том, что это как хождение по кругу. То есть настолько уже стабильность, что она уже прям, ну, надоела. То есть кому-то стабильно, я же говорю, как вот в случае мужа и жены. А для жены это хорошо и стабильно, а муж никак не может вырваться из этих отношений, например, да? Ну, вот такое может быть. Всякие золотые клетки, в данном случае скорее позолоченные, и сидение под замком, зато как за каменной стеной, тоже проходят по этой карте. Кстати, тут можно привести другой негативный пример, когда мужчина достаточно состоятельный, который смог себе по большому счету купить жену, купить себе семью, купить себе любовь, если хотите. И ввиду своей деспотичности, а по четверке она, мы с вами поняли, уже присутствует, она и по императору присутствует, особенно по перевернутому, да, вот там уже такая тирания прям, и здесь присутствует и ревность, и обещание гарантий, и что мужчина делает? Он за счет денег, он покупает эти самые гарантии, да, тут я там наехал на девушек, которые покупают за счет магии ту самую гарантию во взаимоотношениях. Ну, покупают ее магией, потому что мужчина покупает деньгами ту самую стабильность и те самые гарантии. То есть те самые папики, те самые люди состоятельные, которые могут позволить себе, что в моральном смысле, что и буквально в материальном, купить жену, купить любовь, купить отношения, они потом этим и спекулируют, и манипулируют, и дальше продолжают держать ту самую, условно говоря, девушку в этих самых золотых или позолоченных клетках. Ну, зато за ним как за каменной стеной, зато за ним надежно, да, его девушка, обманываясь тем самым ощущением той самой надежности, тыла и всего-всего, может закрывать глаза на достаточно неприятные вещи, происходящие внутри семьи. От какого-то морального издевательства или вообще-то ощущения того, что человек, ни ты его не любишь, ни он тебя не любит, вы просто живете вместе, потому что вы смогли вместе создать стабильную структуру. Так всех все устраивает. Договорились, так сказать. В перевернутом значении, такое обобщенное, что по этой карте может проходить. Если речь идет о финансах, то считается плохой картой для денежных карт традиционно. Ну, то есть, как бы потери, да? Непредвиденные расходы, неустойчивость материального положения, неудачное дело, уменьшение накопленного ранее капитала, финансовые потери при очень негативном окружении вплоть до разорения, может быть. Это и денежные потери, и разлад в семье, может быть. То есть, когда так все стабильно, все хорошо, а вот так нестабильно. Либо настолько уже стабильно, как мы читали с вами, как тюрьма надежная, как клетка золотая, как что там у нас еще, как за каменной стеной или сидение под замком, ну, в негативном смысле. То есть вроде та же самая структура сохраняется, та же самая стабильность. Представьте в перевернутом значении, что если Мария Магдалина смогла удержать Иисуса, она бросилась ему в ноги, а его сердце сжалось, не выдержало, и все. И они остались вдвоем. И пророчества бы нарушились, и много всего бы изменилось. Вы скажете, ну невозможно, ну он же Бог, он же... Отчего же тогда сатана, дьявол, в пустыне его искушал, когда он 40 дней там постился? Что сатана, дьявол не знал, что Иисус не согласится? Наверное, может быть, знал, что может и согласиться.
потому что все-таки был в человеческом теле, потому что те же самые гормоны есть, такое же желание жить, как обычный человек. У человека он также испытывал чувство голода, он также хотел ходить в туалет, он также интересовался тем, чем интересовались современные мужчины его времени. Поэтому не исключаю этот вариант, что могло его сердце дрогнуть и мог остаться. Представьте, да, вот в таком перевернутом значении, что желание Марии Магдалины зафиксировать, удержать свое, оно могло бы пересилить. Что бы тогда было? Ну вот. Прекращение постоянного дохода, бесцельные траты денег, бесполезные приобретения, расточительность. Вот в таком перевернутом значении. Неумение выстраивать границы в ситуации противостояния. В то же время эта карта может иметь и позитивные значения. И так оно и есть, когда особенно ты сталкиваешься с разными колодами и читаешь аннотации к этим самым колодам, либо смотришь в разных источниках. Поэтому, как говорит пан Роман, у каждого из тарологов должен быть свой наработанный кейс соответствия по той карте, по тем картам, на которых ты смотришь, да, вот в тех ситуациях, на что там, на взаимоотношения, на бизнес, на покупку недвижимости, ты смотришь и для себя вырабатываешь значение, конкретное, применимое для тебя. Потому что в перевернутом значении, ну, естественно, что при каких-то соответствующих картах может как раз идти и позитивное значение в том смысле, что человек учится что-то открывать, делиться, перешагивать через барьеры собственных испугов и защит. То есть, если вот так, да, мы понимали, что человек зафиксировал, он стабилен, он не хочет никуда двигаться, а в таком положении, в перевернутом, его немножко попускает. Он понимает, что надо немножечко все-таки отдать зернышко, потому что если он сейчас не отдаст, то весной или осенью этого года, либо весной следующего не будет нового урожая. То есть, чтобы получить что-то, нужно что-то вложить. Невозможно ничего не вложив, ничего не посадив в землю, получить урожай. Невозможно, закрыв весь собранный урожай у себя в хранилищах, у себя в погребах, получить новый урожай. Это нереально. И земля так не работает. Она очень стабильна, она очень спокойна, она очень медленная, но она тоже требует инвестиций. В перевернутом значении это может как раз и говорить о том, что человек это осознал, понял, он немножко начинает отпускать ситуацию в отношениях, например, да, отпускать ситуацию в плане финансов, и тогда это работает на его благо. Окружающие карты могут рассказать, что из этого выйдет и чем ответит мир на попытку выбраться из скорлупы. При соответствующих окружающих картах можно ожидать более открытого выражения чувств, отказа от тотальной защищенности. Вот так. И давайте с вами сразу посмотрим на зодиакальные соответствия, посмотрим на 4-й дом, и, по-моему, там есть еще пару отсылов к другим зодиакальным домам. А в теме четверки Пентаклей отчетливо звучит тема рака и планет, значимых в этом знаке. Это Юпитера и Луны. И через Юпитер могут проходить подарки, покровительство, социальные льготы, гуманитарная помощь. Луна акцентирует значение дома, семейственность, надежности. Все вместе привязанность к материальному. Есть мнение, что карта соответствует 3-й декаде Козерога. Козерог, напоминаю, это у нас 10-й дом, и он является также, относится к стихии Земля или к пентаклям по мастям карт Таро, и это является противоположный дом от 4-го. Да, я ничего не ошибаюсь. Да, 4-й дом противоположный 10-му. Кстати, да, у нас по Козерогу, если вы помните, это же аркан у нас башня, и там же у нас Сатурн, и там же у нас может быть прохождение, либо не прохождение уроков. Отсюда мы думаем о 4-ке, да, вот та же самая стабильность, которая к таким плохим последствиям может привести в 10-ке, в аркане башня, когда человек настолько может засидеться на своем месте, настолько может закрыться в своей скорлупе, настолько может быть закоснелым, что приходят внешние какие-то разрушения, приходит та самая башня, какие-то внешние факторы, которые могут так мощно долбануть, чтобы растрясти эту структуру, чтобы посыпались с тебя пентакли, чтобы твои стены разломались, все, что ты выстраивал, все, что ты городил этими 4-ками.
В общем, вот эти темы созвучны. Уже неоднократно Весолом Подводный говорил, что каждый раз, когда вы читаете о каком-то доме, для того, чтобы его полнее раскрыть, думайте о доме противоположном. Вот мы сейчас о нем и думаем. В общем, значит, третья декада Козерога символизирует достижение реальных материальных результатов, опору на надежные основания и твердую убежденность в правильности своего пути. Этой декаде свойственна практичность, конструктивное использование возможностей и объективное понимание своей выгоды. Все это по четверке присутствует. Этой декадой управляет Солнце, и в ней ставится, кстати, Солнце, да, тоже у нас противоположность от Луны. У нас в четверке присутствует Луна, а в десятке у нас присутствует Солнце. Этой декадой управляет Солнце, и в ней ставится проблема, как распорядиться материальным изобилием, которое предоставляет жизнь. Люди этой декады обладают природным вкусом, несовершенное их не удовлетворяет. Эта декада символизирует приобретение человеком всех материальных ценностей, необходимых ему для жизни и дальнейшей деятельности. Противоположностью этой карты в какой-то степени служит колесо фортуны. Оно означает именно динамику, изменение, не удержание, а неудержимость, отказ от контроля. И как раз у нас колесо фортуны находится под номером 10, и многие тарологи относят 10-й старший аркан также к 10-му зодиакальному дому. Хотя я склонен придерживаться того мнения, что это у нас в большей степени такой переходной знак между все-таки отшельником, а отшельник у нас это больше будет все-таки 6-й дом, это у нас Дева. Поэтому 10-й, дойдем, будем разбирать, там углубимся в эту тему полнее и посмотрим, что и как. Но, тем не менее, есть ряд мнений авторов, которые считают, что десятка, колесо фортуны, это у нас как раз относится к 10-му зодиакальному дому. Но даже вот сейчас наперед, где Козерог, который сам к этому стремится, тоже, можно, так сказать, что там можно как бы пытаться самому это колесо фортуны крутить, но на то оно и колесо фортуны, что оно тебе вытаскивает наверх, но справедливости ради стоит сказать, что это как некая карма, да, как причинно-следственная связь. Там же на многих гравюрах, на многих картинах изображено как человек, который молится, находится внизу, однажды его молитвы могут быть услышаны, и колесо фортуны его подхвалит и поднимет на самый верх. А если это гордец, сидящий наверху, с короной на голове, считающий, что так будет всегда и всю жизнь, как аркан башня, десятка, то ты можешь быть сброшен вниз. В общем, тут можно и об этом также сказать. Неоднозначно так, спорить не буду. В целом, теперь читаем с вами о 4-м доме. Символические управители – Рак и Луна. Кульминирует Юпитер, Нептун в заточении Сатурн в падении Марс. 4-й дом представляет основу, мы понимаем, основа, фундамент, глубина. Это программы подсознания, управляемые 4-м домом, лежат в основе психики человека. Это фундаментальные жизненные позиции, центральные установки по отношению к миру, себе и Богу, инстинкт жизни. И если мы сейчас говорим не о внешнем каком-то проявлении, а о внутреннем, то это все равно та структура, которая создана внутри нас. То, как мы верим в Бога, как мы воспринимаем мир, как мы воспринимаем себя в этом мире. То есть все это такие стабильные структуры, фундамент, который должен быть прочный. Чем прочнее он, тем лучше, тем больше можно сверху настроить и выстроить здание. Тем намного позже наступит тот самый аркан башня, либо мы сможем его вовремя избежать. Не придется постоянно разрушать, построили первый этаж, башня пришла, разрушила. То сколько это можно? Ты сначала фундамент нормальный составь, а ты уже хочешь башню выстроить. Вот и шарахает эта молния, разбрасывая кирпичи наших стен вдребезги при первом же этаже. Многие программы подсознания, управляемые 4-м домом, примитивны, но они находятся очень глубоко, и добраться до них в психоанализе может быть трудно. Примитивно, то есть не значит, что это, какое-то убогое. Примитивные в смысле они настолько простые, настолько фундаментальные и понятные, как Иисус говорил, что он там краеугольный камень. То есть это что-то такое, на чем будет дальше все выстраиваться.
в этом плане может быть примитивной. Так, 4-й дом определяет внутреннее, ни от чего не зависящее мироощущение. Вот просто, вот я так ощущаю и все, ни от чего не зависящее. Оно не продиктовано, ты как будто бы с ним родился. Не продиктовано какими-то внешними факторами. 4-й дом определяет фундамент религиозности, ее самую глубокую подсознательную часть, в частности, общее ощущение человеком места Бога и дьявола в мире, и в его душе, и степень их влияния на него. То есть такие вот какие-то фундаментальные основополагающие вещи, как понимание веры, понимание чего-то потустороннего, понимание не просто, что оно есть и существует, а как общее ощущение человеком место Бога и дьявола в мире. То есть вот что Бог делает в этом мире, что в противовес ему делает дьявол, сатана, как они взаимодействуют, как они влияют на него, кто больше влияет, да, вот такие вот какие-то фундаментальные вещи, которые, на первый взгляд, может быть, действительно, как написал автор, примитивные, но без этой примитивности, без этого фундамента, без этого каркаса, 4-очки этой, да, как такой каркас дома, ты не накидаешь туда ни стен, не навесишь мебель, ни на что, не нацепишь, не на что ему, держаться. Надо каркас, надо структура, надо 4 стены и крышу. Вот, а дальше можно обживать. 4-й дом касается самого важного для человека типа самоутверждения – одобрение непосредственно со стороны Абсолюта, который в 4-м доме дает человеку задания и оценивает уровень их исполнения. Тоже очень важный момент, что по этому дому, по 4-му, человек ожидает одобрения непосредственно от Создателя, от Абсолюта. Здесь автор так пишет, завуалировано, не завуалировано, как это, обобщенно, да, потому что у каждого это может быть свое понимание, дабы этим текстом достучаться до всех вероисповеданий, до атеистов, до всех-всех-всех. 4-й дом управляет семейной жизнью человека, точнее его каждодневным существованием в стенах и под крышей, которое он считает своим домом. Ну, такое что-то более базовое, примитивное ощущение дома на чисто материальном уровне. Вот где мой дом, да, где моя малая родина. Мы уже с вами 4-ку разбирали, я уже не помню в чем, в какой карте, но это у нас было. 4-й дом стоит над недвижимостью, у кого она есть, дом, земли, имение, ну, в буквальном смысле, материальное что-то. А в целом управляет защитой человека от внешнего мира. Вот мы сейчас дальше чуть подробнее разберемся, хочу остановиться и сказать, что такое вообще дом? Вот почему здесь, с одной стороны, и недвижимость, а также в целом защита человека от внешнего мира? Потому что это суть одно и то же. Стены нам дают чувство защищенности от внешнего мира, только буквально. Вот я вижу здесь стена, она там какая-то утепленная, есть окно, я могу спрятаться от дождя, от ветра, от холода, от отопления. В общем, я защищен от внешнего мира. Но и любые другие вещи, которые меня защищают от внешнего мира, они для меня так же, как этот дом. Что это за вещи? Это, например, способность оплатить коммунальные услуги. То есть я могу заплатить за отопление, я могу заплатить за электричество, я могу оплатить интернет, я могу оплатить ряд других каких-то вещей, мобильную связь, все-все-все. Это как бы в сегодняшнем современном мире также является частью моего дома. И оно дает ощущение защищенности, какой-то стабильности. И здесь автор пишет, что в целом управляет защитой человека от внешнего мира. То есть, чего бы это ни касалось, как только это касается того, чтобы создать чувство защищенности, это будет идти по 4-му дому. В частности, деньгами, в количестве прожиточного минимума, то есть питание, необходимая одежда и прочее. И обеспечивающими жилье, арендная плата, например, за жилье. Иными словами, базовые потребности, которые дают ощущение защиты. Помните, там есть базовые потребности у человека, удовлетворив которые он потом переходит на какие-то другие ступени. Базовые потребности – это у нас еда, это у нас что там, кровь, жилье, одежда. Я сейчас не помню, да, вот какие-то есть еще вещи, такие, которые вот должны быть по умолчанию в любом современном обществе, в самых, имеется даже отсталых странах, в уголках земли. Это должно быть уже как база. И только по достижении этого человек начинает думать о другом, там, о культуре, о религии. Пока эти потребности не удовлетворены, вот это вот фундамент, эта база, дальше развитие почти не идет. Я здесь себе сделал сносочку Евангелия от Матфея. Наверное, что-то я хотел важное там прочитать, коль я здесь ее оставил, не приводя целый текст. Это слова Иисуса на одной из проповедей. Он говорил следующее.
И потому говорю вам, перестаньте беспокоиться о душах ваших, что вам есть или что пить, и о телах ваших, во что одеться. Разве душа не ценнее пищи и тело одежды? Понаблюдайте за птицами небесными, ведь они не сеют, не жнут и не собирают в хранилище, но ваш Небесный Отец питает их. Вы не ценнее ли их? Кто из вас, беспокоясь, может продлить свою жизнь хотя бы на 1 локоть? И об одежде зачем беспокоитесь? Поучитесь у полевых лилий, как они растут. Они не трудятся и не прядут, но говорю вам, что даже Соломон во всей своей славе не одевался, как любая из них. Если же Бог одевает так полевую траву, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, то тем более не оденет ли Он вас, маловерные? А потому никогда не беспокойтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или что надеть. Ибо ко всему этому настойчиво стремятся другие народы. Но ваш Небесный Отец знает, что вы нуждаетесь во всем этом. Ну, естественно, это такая прям созвучная идет мысль, эта и тема, раскрытая Иисусом с 4-м домом, ощущение защищенности, ощущение дома. И он здесь и напрямую упоминает дом как таковое, жилье, но и говорит в целом о питании, о крови, об одежде, обо всем том, что дает чувство защищенности. И мы сейчас с вами будем читать о разных уровнях прокачки самого 4-го дома, от 1 до 4 уровня. Но уже становится понятно, что Иисус призывает всецело и полностью полагаться на Господа Бога, потому что если Он так заботится о каких-то птицах полевых, небесных, о зверях полевых, Он заботится о траве, либо о тех же лотосах, которые они не жнут, не прядут, не поливают, не сеют, у них это все есть, то тем более Он и о вас позаботится. Неужели вы думаете, что вы умрете с голоду, что вы пропадете, что с вами что-то случится, и больше печитесь о своей душе, чем о своем теле? Мол, вы так печетесь о своих телах, а разве душа, она не ценнее пищи и тела одежды? И мы с вами уже вначале читали, да, вот, что по 4-му дому это вот некий такой идет фундамент, ощущение и осознание Бога и дьявола, как они в этом мире, кем они являются, что им подчинено, какие структуры и как они влияют на человека, как он с ними взаимодействует. Также помните, что по 4-му дому у человека есть тип самоутверждения, когда идет одобрение непосредственно со стороны Абсолюта. И вот то, сейчас, о чем говорит Иисус, это вот прям точно по 4-ке Пентаклей, только в таком высоком уровне прокачки. Если нет реализации принципа 4-го дома, человек болтается по жизни, не зная, где приткнуться и как остановиться. У него нет ни Бога в душе, чтобы он не думал сам на этот счет, ни крыши, которая бы защитила его от ярости урагана кармы, в каком бы шикарном дворце он ни жил. Да? Тут не имеется в виду конкретно буквальный дом, есть он или нету, а именно ощущение стабильности и защищенности. Мы все сами знаем прекрасно, может быть, на собственном примере, на примере близких, или в конце концов на фильмах, когда у человека внешне все хорошо и замечательно, соседи смотрят и завидуют, а когда нам режиссер показывает этого человека изнутри в его доме, в его жизни, мы понимаем, что он там несчастен. У него нет ощущения защищенности, у него нет понимания стабильности и того самого 4-го дома. На 1-м уровне прокачки 4-го дома основным моментом мироощущения человека является чувство одиночества и богооставленности. Он один в огромном и страшном мире, где ничто ни внутри, ни вне его не поддерживает, и он должен жить, полагаясь исключительно на свои знания, умения, хитрость, ум, сноровку и так далее. А как только он потеряет бдительность, его уничтожат аналогичные ему существа или природные силы. Тут можно коротко сказать о аббревиатуре ЧЧВ – человек, человеку, волк. По 1-му уровню прокачки 4-го дома у человека есть ощущение того, что этот мир оставлен Богом. Человек остался на сиденье волкам, и он должен быть постоянно начеку, должен постоянно находиться в напряжении, должен постоянно неусыпно сидеть на этих пентаклях, думая о том, как бы ничего не потерять. И только он глазом моргнет, как тут же у него все это выхватят, такие же, как и он, злопыхатели.
Все, вот это вот и есть первый уровень прокачки. То есть, с одной стороны, есть мир, есть понимание сознания его, но он совершенно враждебно настроен лично против тебя, и в целом вся структура этого мира сделана так, что в нем нужно выживать. На втором уровне прокачки 4-го дома чувства одиночества и богооставленности в основном, конечно, сохраняются, но они уже не такие сильные. То есть черное, оно уже становится серым, уже не так все страшно. Мир в целом хаотичен и потенциально враждебен, потенциально, да, то есть не лично к тебе, но может быть. Но, опираясь на совершенно случайную любовь и, в принципе, ненадежную дружескую помощь, можно долгим и тяжелым личным трудом обеспечить себе некоторое подобие безопасного существования. Да, мир плохой, мир ужасный, но есть свет в конце туннеля. Вот как-то так-то вот можно вот так вот пробиться, скажем так, к какому-то существованию более-менее сносному, но благодаря очень тяжелому труду, благодаря выгрызанию. То есть это вот сразу почему-то меня относит там, к каким-то средневековым временам, когда человек, оказываясь в дикой природе, ему нужно было в буквальном смысле было против нее бороться и защищаться. То есть нужно было вытесать там где-то в куске скалы себе дом. Почва была непригодная, посадить ничего было невозможно. Шли проливные дожди, холодный ветер, то зной, то какие-то дожди, все вымывало. Набегали звери, все это съедали, на тебя нападали. Медведь выходил из лесу, задирал твоих детей. В общем, человек должен был не просто выживать, он должен был зубами выгрызать свое место под солнцем. Вот так вот человек может ощущать. Но есть какой-то проблеск, он может там где-то понадеяться на другого человека, на какую-то счастливую волю и случай, которая может так сыграть, что все-таки тяжелым трудом, но он себе отстроит там какие-то свои хоромы. На 3-м уровне прокачки 4-го дома карма начинает то и дело показывать человеку свои закономерности и факт эволюционного развития как его самого, так и мира в целом. И уже это не нуждается в доказательствах. Добро должно не бороться со злом, а высветлять, поскольку зло есть низшая ступень добра, особенно при недостатке божественного света и любви. И вот тут вообще начинаются интересные вещи. На 3-м уровне прокачки 4-го зодиакального дома человек понимает, что мир не враждебен, мир в целом хороший, мир добрый, мир позитивный, а зло существует неразрывно с добром, а как низшая ступень добра, как некий, может быть, сказать, фундамент, поднявшись над которым ты можешь оказаться в том самом добре. А добро, оно не борется со злом, а добро, оно как свет, просто подсвечивает те моменты, те вещи, над которыми нужно работать. Это вообще интересная философия, вообще прикольная штука. Когда нет ничего плохого, когда то плохое, что есть, преследует одну единственную цель. Чтобы ты с ним начал бороться и воспитал в себе хорошее. На 4-м уровне прокачки 4-го зодиакального дома человек довольно хорошо видит карму в целом. И его жизненная позиция – это служение своему высшему эгрегору, которое может послать его на временное служение более низким. Ну, например, как был случай Иакова, который у Лавана, помните, отработал сначала 7 лет за одну жену свою Лию, потом 7 лет за Ревекку, потом 6 лет еще за скота отрабатывал. Да? И вот человек может хорошо видеть вот такую какую-то кармическую связь, может видеть свой, условно говоря, финал, конец, к чему он идет, и вот подобные вещи воспринимать как некие, как здесь автор пишет, как служение высшему эгрегору, который может послать на временное служение тебя вот такие какие-то условия. То есть это уже ты не просто воспринимаешь как то, что добро подсветило зло, с которым нужно бороться и работать. Нет, ты конкретно воспринимаешь, что вот высшие силы, эгрегор, Господь посылает тебя или для тебя, или к тебе какие-то испытания, условия, которые предназначены только для одного, чтобы сделать тебя лучше. Все. Это как процесс воспитания. Когда человек воспринимает свою жизнь как то, что он маленький ребенок,
и родители его, когда наказывают, они его не бьют, они его любят и желают, я говорю о нормальных любящих родителях, и желают воспитать и взрастить в нем самого лучшего человека, лучшую версию себя. Вот когда человек так начинает таким подобным образом мыслить, то он и воспринимает любые какие-то вот такие тяготы судьбы как необходимый урок, который нужно просто стойко пережить, а переживая его, вынести то полезное, что ты можешь из этого вынести и стать лучше действительно. На этом уровне разница между черными и белыми учителями с точки зрения обычного человека уже стирается. То есть понимание добра и зла, что такое черное, что такое белое, практически отсутствует. Ты можешь научиться и тому, и у того, и у того. И пойди знай, какой из учителей черный либо белый преподнесет тебе важный более урок, из которого ты больше научишься. Это как раз 4-й уровень прокачки будет 4-го зодиакального дома. Так, и давайте сразу с вами посмотрим тогда на соответствия, которые у нас могут по этой карте проигрываться в наших разных сферах нашей жизни. Если мы говорим с вами о сфере продвижения нас в социуме, то есть это наша карьера, это стихия огонь, это движение вперед, это постоянная какая-то постановка новых высот, что, конечно, очень актуально для стабильной четверки, особенно для четверки пентаклей. Если мы говорим о работе, если мы говорим о социализации, то, конечно, это стабильность. И тут как впору не вспомнить карту четверку жезлов, которая воспринималась как некое вознаграждение, похвала, как промежуточный какой-то этап, что мы к чему-то долго шли и, придя, остановились и можем насладиться моментом. По четверке было бы неплохо уметь наслаждаться моментом, имею в виду по четверке пентаклей, без того, чтобы сразу думать о пятерке, чтобы отсутствовало чувство страха, а просто насладиться моментом здесь и сейчас. Но как бы там ни было, это ощущение стабильности, это ощущение того, что сложно будет куда-то сдвинуть вообще. Это и хорошо, и плохо. Хорошо, потому что тебя никто не сдвинет, не сбросит с твоего пьедестала. Плохо, что ты и сам не захочешь оттуда вставать. Это может быть некая вершина, то есть достижение какого-то такого же результата, успеха финансового, достижение какого-то, там, не знаю, подписанных договоров, повышение по службе, повышение зарплаты, то есть какая-то вот вершина. То есть это не сам процесс, не динамика повышения, а то, что это как бы достигнуто. А с другой стороны, это может быть некая такая стагнация, то есть когда человек, достигнутую самой вершины, не хочет с нее уходить. А учитывая, что хоть горы, они и медленно, но все же растут, в итоге твоя вершина может оказаться самой низкой вершиной, хотя некогда она была, в долине может оказаться, хотя некогда она была самой высокой. Но может случиться обратный процесс стагнации, когда человек настолько упрется в это, не замечая о том, что что-либо происходит. Это как пример с автомобилем. Человек, однажды купив новенький автомобиль, он у него в голове надолго остается как тот самый новый и замечательный автомобиль. Как это автоблогеры любят говорить насчет автомобиля Toyota, что самая большая проблема автомобилей Toyota – это их владельцы, потому что они считают, что этот автомобиль неубиваемый. И вот когда человек не вкладывает времени, денег, ресурсов в свою машину, считая, что она у него такая же новая, как 10 лет назад, когда он на ней выехал из автосалона, то однажды он может очень сильно удивиться, когда его машина либо не заведется, либо если он ее захочет продать, в нее нужно будет инвестировать намного больше, чем если бы ее просто вывести за город и поджечь. Потому что время менялось, хоть и медленно, но машина также старела. Даже Toyota, но они стареют. Ее нужно было подкрашивать, нужно было менять сайлентблоки, нужно было следить за маслом в коробке, нужно было еще много за чем следить. Это были бы мелочи, но их нужно было вовремя замечать, не думая, что ты уже нашелся там на некой какой-то находишься на некой вершине, и все. Нет, нужно было постоянно это мониторить и контролировать, и взаимодействовать. Ну, это, конечно, больше по двойке пентаклей, не знаю, почему я тут пример тогда не вспомнил, сейчас об этом говорю. Но где двойка, там и четверка. В общем-то, ощущение может быть похоже. Побалансировали, добалансировались и пришли в стабильное состояние. Вот. Это может быть у нас контроль на работе,
да, вот под контролем все, особенно когда речь идет да, неважно, не только о начальстве, это может быть и любой менеджер, любой наемный сотрудник, который контролирует какие-то вещи. Вот он может это все вот так вот взять под контроль. Но если мы говорим о начальстве, то это может быть и власть, то есть когда это не просто контроль, когда это уже фиксация. Что такое власть? То есть настолько это все может быть все зарегулировано, настолько могут быть затянуты гайки, что это мешает уже теперь движению. То есть в одном случае механизм должен быть расхлябанный, нужно и гайки все подтянуть, смазать, чтобы все там шелестело, крутилось, вертелось. Ну, можно их так затянуть, что ни одна шестеренка теперь не провернется. Но зато стабильно. Не крутится, значит не ломается. Все. Ну и статус. Статус также может быть. Понятно, что это не король пентаклей, но человек с короной, человек пришел к определенному какому-то статусу. Опять же, если мы говорим о Марии Магдалине, мне сложно, видите, я так мало сегодня к этой карте обращаюсь, потому что они для меня настолько разны по своему духу. Где раскаяние, где вера, где пентакли, тем более четверка. Если мы говорим о кубках, если мы говорим о взаимоотношениях между близкими людьми, то это у нас верность. Вот тут, конечно, уже чуть ближе, можно уже поговорить о Марии Магдалине, можно поговорить об Иисусе Христе. С одной стороны верность, с другой стороны, помните, мы говорили, что это и расчет. То есть некие такие меркантильные интересы включаются, а ты мне что за это, да? Я вот тебе тот, а ты мне что взамен? Ну, может быть, напрямую так фраза не прозвучит, но мысли у человека по данной карте могут возникнуть. А все это почему? Все это потому, что каждая четверка думает о будущем. Мария Магдалина думала о будущем. О, Иисус Христос воскрес, воскрес ее любимый, воскрес ее муж, я за него ухвачусь, и мы останемся вместе навсегда. Но не судилось, не сложилось, то есть надо было расставаться. Опять же, контроль это может быть у нас по четверке пентаклей во взаимоотношениях, но с другой стороны это может перерасти просто уже в ревность, то есть когда человек подозревает, когда человек настолько все зарегулировал, законтролировал, что в каждом теперь каком-то шаге видит нарушение той своей самой стабильности. А что такое во взаимоотношениях нарушение стабильности? Что такое вообще стабильность во взаимоотношениях? Это когда есть он, есть когда есть она, и они вместе. Это есть и стабильность. А что такое нестабильность? Когда есть он, а ее нет. Когда есть она, а его нет. Это же нестабильность? Нестабильность. Так вот, ревность, она и порождает ощущение нестабильности. То есть почему человек ревнует? Потому что он понимает, что от него могут уйти. А если от него уйдут, то он потеряет эту самую стабильность. Уверен в завтрашнем дне. Чувство страха заставляет его ревновать. Ну, по четверке пентаклей. Застрявшие отношения могут быть. И это очень часто может проигрываться, особенно когда пара находится в стадии развития взаимоотношений, и парень, например, все не решается сделать какой-то очередной шаг, делается расклад, и все замечательно становится понятно, картина маслом, что парня все устраивает. В принципе, он уже дошел до своей стабильности. Это для тебя, девушка, застрявшие отношения получились, а для него все замечательно. Он дошел до того положения, когда его все устраивает. Ну, он получил все то, что хотел. Это ты еще не получила, и для тебя эти отношения застрявшие. Для него нет. Стабильность, опять же, да, стабильность в отношениях. То есть пару может устраивать, неважно, муж, а не жена, не сожители, или они живут в разных городах, но как бы то ни было, те отношения, которые есть между ними, с любовью, без любви, на каком-то взаимовыгодном не только по деньгам в сотрудничестве. Я уже говорил в каком-то примере. Она вкусно готовит, а он может прибить полку, повесить, выполнить какую-то мужскую работу и так далее. И их это устраивает, такое взаимовыгодное сотрудничество. Это самая стабильность в паре. Все хорошо, мы развиваемся с тобой. Или там мы поддерживаем быт друг друга. А с другой стороны, это может быть душность. Когда вот эта самая стабильность, она начинает все уже регулировать. Она начинает стабильность в каждую мелочь влазить. Это вот надо все вот так вот разложить. Это надо вот так, там какая-то, может быть, излишняя педантичность или, повторюсь, излишнее урегулирование всего и вся.
и ты понимаешь, что вот так вот у тебя начинается это просто сжиматься удавка вокруг твоей шеи, ты уже не можешь ни в какую сторону голову повернуть, так много уже этой стабильности, она уже просто пронизана насквозь везде, в каждой маленькой сфере, ничего еще не осталось. Даже Инстаграм ты не можешь открыть без того, чтобы два глаза с той стороны не смотрели на тебя. О какой стабильности может идти речь? Конечно, это уже будет душность в отношениях. Стихия Пентаклей, это у нас будет управление с деньгами, прямо по этой карте это очень хорошо ощущается. Это, конечно, сохранение денег, да, уже я говорил, 3 вот этих закона у нас: зарабатывание по тройке Пентаклей, сохранение, или, хотите, если накопление, когда это какой-то длительный процесс уже прошел, время имеется в виду, и приумножение, это у нас 5 Пентаклей. Так вот, в данном случае речь идет о сохранении денег всеми возможными способами: денег, ресурсов, если хотите, времени своего, недвижимости, чего бы то ни было. Это попытка оставить все это как есть. Вот все, что ты заработал по 3 Пентаклей раньше, надо все сохранить. Конечно, этого не бывает, но в идеале, чтобы было именно так. Все эти деньги, которые лежат на твоем банковском счету, все, которые ты заработал за предыдущих 10 лет, должны быть все сохранены. Отсюда же идет фиксация успеха. Ну, это уже такого более глобального. То есть по тройке тяжело было, работал человек, взметнулся вверх, стал на эту ступенечку, все, фиксируемся, выдыхаем, и хочется там остаться. Отсюда же и застой может быть, когда очень долго ты там остаешься, это так же, как и 4 жезлов, когда, помните, я говорил, человек-турист, прогуливаясь, но у него есть определенная цель, ему надо дойти там до вершины какой-то горы, холма, вот добраться именно туда, к определенному времени, но он сел передохнуть, достал бутерброд, разбулся, вытянул ноги, так что замечательно, хорошо, и вообще не хочется вставать. То есть ты уже, в принципе, куда-то дошел. Ты уже поделал фотки для Инстаграма, уже красиво, уже друзья полайкали, и, в принципе, может даже и возникнуть ощущение, а зачем идти дальше? Вот здесь и может возникнуть застой в делах. Если мы говорим о финансах, то есть когда ты остановился, это же не вершина, это так, промежуточный этап. И в буквальном смысле может быть накопление как таковое. То есть в виде каких-то ресурсов материального характера. Если мы говорим о саморазвитии, прокачке, йога, изучение карт Таро, изучение каких-то развивающих материалов, чего угодно, вашей души, тела, разума. С одной стороны, это может быть фиксация успеха, то есть тоже к чему-то шли, было трудно, вы как прилежный паж Пентаклей, тюк-тюк-тюк-тюк в одну точечку, как Исир, помните, да, вот она там пришла к какому-то пониманию, там, выдохнула, тут приходит этот Мордохей и говорит, а это еще не конец. Ты, конечно, царица, все замечательно, но подвергай свою жизнь опасности, иди, падай в ноги к царю Артаксерксу и, мол, спасай наш народ. Да, вот была фиксация некой успеха, а с другой стороны, это может быть застревание. То есть, когда вместо того, чтобы передохнуть немножко, зафиксировать свой успех, от него уже оттолкнуться, ты на этом месте и остался. Все. А где застревание, там, конечно, медленная, но деградация. К счастью, она по стихии, в отличие от огня, происходит не так быстро, происходит медленно, но все же медленно. Порой можно так оглянуться, потом, ух ты, елки-палки, 15 лет прошло. В огне оно как-то там за 15 дней может ощутиться, что ты уже остановился, а стихия Земля, она одновременно и приятна тем, что все медленно происходит, но она и коварная. Да, жизнь может пролететь быстро. Система или некий план, да, вот по нашему какому-то обучению, такая может быть какая-то структура по саморазвитию, это может быть понимание, что зачем идет, какая-то четко выстроенная схема. Хотя это, я уже говорил, 4 это не динамическая карта, это скорее как уже некий результат. Но то, что ему предшествовало, оно может вот создать нам какую-то структуру. Или повторение по тройке, да, повторение до состояния автоматизма, что нужно делать вот так-то, так-то и так-то. То есть по 4, вот в принципе, там те же лекции, которые я вот выпускаю, стараюсь с какой-то регулярностью, у меня пока нельзя сказать, что есть какая-то четкая система, но предположим, что если бы оно было у меня там четко 4 дня в неделю, там, предположим, там понедельник, среда, четверг, воскресенье, да, вот стабильно каждый вот это вот время в течение уже там 2, 3, 4 месяцев, полугода я выпускаю. То есть, естественно, что внутри
это для вас со стороны 4 ролика выходит в неделю, а для меня внутри, значит, должна быть какая-то выстроенная система, даже не хаотично. Это значит, что все остальные вещи, все остальные дела на материальном уровне, которые я произвожу, они должны вращаться вокруг того, чтобы эти лекции были выпущены именно вот в таком порядке, именно в эти дни, желательно еще в одно и то же время, там вечернее, дневное, либо утреннее. И вот таким образом формируется какая-то система, план. Я тоже достиг, зафиксировал какое-то положение, какой-то успех и делаю. Следующий, конечно, шаг, там уже выпускать не по 4 ролика, например, да, там выпускать их там по 5, по 6, может быть, каждый день. Или наоборот, там, перейти на какой-то другой качественный уровень, выпускать реже, но там какие-то, может быть, длинные. Но тут уже зависит от ситуации. Я имею в виду саму структуру. Какая-то вот повторяемость может быть также. Она ощущается как некая стабильность. В динамике что-то происходит вроде бы, ну, то есть в смысле я же ролики выпускаю, да, но в целом я их как выпускал по 4 в неделю месяц назад, так и сейчас выпускаю. Ничего не поменялось, ничего не сдвинулось. И если также, например, будет и через 10 лет, то это может быть как хорошо, так и плохо. Если это остановило меня в развитии и, в общем-то, ничего ни мне не дает нового, ни вам ничего не дает нового, то по большому счету получается, что эта система плана, она как застревание стала выглядеть. Это может быть как расширение с одной стороны, по 4 пентаклей, но также может быть как и зацикленность. Я себе в скобочках написал луна, да, зацикленность, то есть как хождение по кругу. Ну, почему-то вот я сейчас говорил о системе плане по выпуску роликов, но это очень будет похоже на ту же зацикленность. Если пройдет значительная часть времени, ничего не поменяется, и я могу там по кругу делать одно и то же. Там, не знаю, одни и те же ролики выпускать, не одну и ту же колоду дыра, будем по кругу сами гонять с разных сторон, просто эти карты рассматривая. Какая такая зацикленность. Вот и все. По основному материалу мы с вами прошлись. Сейчас я предлагаю с вами посмотреть на искусство, а потом перейдем на закусочку к черепу. По искусству, как я уже говорил, вот смотрите, да, есть сайт, да, в общем-то их много. Один из них, которым я часто пользуюсь, называется Art Sand Culture или artsandculture.google.com. По запросу Мария Магдалина вместо обычных 15, 20, иногда 5, иногда 3, иногда 0 экспонатов, здесь 1143. Очень много. Тема мега популярная. Поэтому давайте посмотрим на некоторые из них. В частности, Тициан, 1550-1750 года. Конечно, стоит сразу, забегая наперед, сказать, что очень многие изображали Марию Магдалину с распущенными волосами, что говорит о том, что намекает на то, что она грешница, блудница. Конечно, изображали ее либо обнаженную, либо с обнаженной грудью. Но обратите внимание вот на череп. Да? Вот есть какая-то книга, есть сосуд с маслом, такие парочку неизменных атрибутов, которые присутствуют. Кстати, имеет сразу смысл, знаете, что прочесть? Что в православии Мария Магдалина почитается как святая, а в католической церкви долгое время было принято отождествлять ее с образом кающейся грешницы, она же блудница. Ну, на секундочку, в 591 году папа Григорий Великий назвал ее беспутной женщиной, и в обыденном сознании это представление господствует до сих пор. Да, штука в том, что Мария Магдалина, она в католической церкви была выставлена как блудница нарочно. Цель дискредитации той, кто на самом деле был самой любимой и лучшей ученицей Христа. А мы сами читали Библию, там нигде и речи не идет о том, что она прям блудница. А там, где указывается, что грешница города этого, там не написано, что это Мария Магдалина. Там могло быть вообще 3 разных женщины с похожими какими-то событиями, но отличались данные. Так, на секундочку, апостолы, они-то вместе были и писали об одном и том же событии примерно в одно и то же время. Но давайте двигаться дальше. 1860-1875 Эстебан Мурило,
Ну, судя по всему, это фотография с живописи. Но я ее оставил, потому что здесь также есть образ вот такой вот Марии Магдалины, которая молится или кается. Видно ангелов. В углу видно тот же самый череп. Следующая гравюра, 1609 год. Давайте мы так вблизи рассмотрим. Здесь уже и крест присутствует, и книга, и сосуд с благовонным маслом, и, конечно же, присутствует череп. – 1685-1690. Атрибутика очень похожая. Полуобнаженная Мария Магдалина. Держит распятие, держит одну из атрибутов плеть, которой бичевали Иисуса Христа. Видно тот же самый череп, ангелов, которые ее поддерживают или как минимум указывают на нее. Вот такой вот сияющий нимб, говорящий о том, что она святая. Видно также вот сосуд и книга. Все атрибуты, которые были и на предыдущих. 1593, 1597. Череп, книга, распятие, молящаяся Мария Магдалина. Все на месте. Ангелов не видно. Вот такая, 1709 год. Здесь распятие нарисовано в книге. Кроме черепа уже появилась и кость. Видно светильник, лампада, который горит. И Мария Магдалина в таком вот полураздетом виде. Здесь она, можно сказать, голая, почти обнаженная. Череп она держит в своей руке перед распятием. Длинные распущенные волосы, говорящие о ее незамужнем статусе. Оголенное тело, говорящее о том, что она грешница. Это уже у нас живопись. 1576 год. Все тот же череп. Здесь картина в хорошем разрешении. Можно прям рассмотреть трещины на полотне. Надеюсь, вам это все видно. Видно обнаженную грудь Марии Магдалины. Очень хорошо изображено ее умиротворенное и печальное одновременно лицо. – 1504-1508. Молящаяся обнаженная Мария Магдалина. Ее тело здесь выглядит не так прекрасно, и вроде бы лицо тоже не такое и молодое, как на предыдущих гравюрах. Видно некого святого человека с небес, ниспосылающего на нее луч одобрения или благословения. Здесь каких-то атрибутов особых мы не видим, те, которые наблюдали раньше. Но видно, что она находится в пустынном месте, как некий отшельник. 1850 год. Мария Магдалина перед Иисусом. Иисус вот-вот уже должен умереть. Мария Магдалина плачет. Видно, здесь присутствует череп, видно кости. Ну, от черепа еще нижняя челюсть лежит. Похожая гравюра. Атрибутика вся та же самая. Череп и кость. Сосуд с маслом благовонным. Иисус, который распят. Здесь присутствует ангел, который придерживает сосуд с маслом. Мария Магдалина. Распятие. Немножко видно обнаженную ее. Видно книгу, видно череп, на который она положила руку. Это у нас 1610-1629 года. Атрибутика вся та же самая. Ангелы,
Обнаженная плачущая Мария Магдалина читает книгу, сложила руки в позе молящего человека. Под книгу подложила череп, сосуд с благовонным маслом. Мария сама по себе обнажена. Вот интересная сцена. Это там, где, какой у нас это год, 1564-1568. Вот здесь подписано, что это Мария Магдалина, которая вытирает волосы Иисуса. Видно сосуд с благовонным маслом, который она до этого возливала ему на ноги. И теперь волосами своими она вытирает. И это как раз сцена в доме Симона Фарисея, либо Симона Прокаженного. И состоится тот самый диалог о том, кому сколько чего прощается. Та же символика, череп, присутствует, видите, кость, закрытая книга. Здесь голова у Марии Магдалины уже покрыта, несколько необычно, и одета она, в общем-то, прилично. Никакие обнаженные части тела ее не видно. Смотрит она на распятие Иисуса, и это у нас 1607-1612 года. Вот эта сцена, когда она не узнает сначала Иисуса, а признает в нем как некого садовника. А когда, узнав, что это Иисус, мы видим здесь пробитое у него, возможно, что на это автор хотел указать, у него пробитое ребро, да, потому что отметины на ногах также есть, значит, это речь идет о том, что в теле этого человека, это воскресший Иисус Христос, просто Мария его не сразу узнала. И она припадает к его ногам, желая его остановить. У нее более такая уже закрытая, скажем, форма одежды, не видно ее обнаженного тела, и плечи покрыты, и руки закрыты, и даже частично покрыта голова. И она пытается его остановить, сказать, чтобы он не уходил, чтобы он остался с ней. Это у нас 1620-1680 года. Это живопись, сравнительно новая, 1890 год, та же сцена, когда Мария Магдалина не признала сразу Иисуса. Здесь она очень хорошо и прилично одета, причем несколько по-современному, что явно отражает дух того времени. Видно черную ленточку в знак глубокой скорби, которая вплетена в волосы, в ее прическе. Видно бусы, заплаканные, полные слез глаза, и Иисуса видит того садовника, который говорит: «Не удерживай меня, потому что я должен уйти к своему отцу». Должны сбыться Писания. Вот так видим, да, что с подачи некого Папы Римского Марию Магдалину назвали блудницей, и вот с тех пор пошло-поехало. На секундочку, случилось это все спустя 600 лет после Рождества Христова. Я же говорю, не будем мы углубляться в эти все данные относительно того, чтобы понять, где правда, где вымысел, где альтернатива, где что, ибо мы можем сами уйти в очень-очень глубокие дебри. Хотел бы еще буквально немножко забрать ваше время и поговорить о символике черепа, хотя я попытался найти, почему же череп изображают рядом с Марией Магдалиной. Честно говоря, я не нашел, но я знал ранее уже информацию, почему черепа достаточно часто присутствуют на христианской символике, почему череп и кости можно увидеть внизу на распятии Иисуса Христа, точнее под крестом, почему Голгофа или это же гора череп, или лобное место, или место черепа, почему так называют, не случайно, да? Но вот напрямую связать череп, который мы с вами очень явно и четко видели на множестве гравюр и живописных полотен рядом с Марией Магдалиной, то она его держит, то она на него смотрит, молится, как здесь у нас на гравюре Гюстава Доре, то она на него книгу облокачивает, то она еще как-то с этим черепом взаимодействует. Если вначале можно было подумать, что это череп, который касается Иисуса Христа, то в какой-то момент, когда она находится под распятием еще живого Иисуса Христа, а внизу лежит череп
в одном случае, в другом случае череп и кости, то логично подумать, что это не может быть череп Иисуса Христа, наверное, какой-то другой череп, то есть в чем же символика? Ну и, соответственно, все это я уже хотел, скажем так, выложить вам. Есть такая традиция «моменто мори». «Моменто мори» означает «помни о смерти». «Моменто мори» использовало множество икон и символов, но чаще всего это был череп. Многие католические святые, такие как святой Франциск, изображались держащими череп или медитирующие на нем. Старые часовни и монастыри фактически собирали кости умерших святых и выставляли их как напоминание. Иисус победил смерть и сказал, что его последователям больше не нужно ее бояться. Таким образом, череп может быть указателем, символом или напоминанием о том, что наши тела уйдут куда-то и возродятся во славе. Или, как выразился апостол Павел, «Смерть, где твое жало?» Череп, что это? Девушка-автор пишет, читала, что это символ дальнейшей аскетической жизни Святой Девы. Это по католической версии, именно вот здесь. Что это как бы череп, это как аскетическая ее жизнь, что она ушла в землю где-то во Франции, в глубинку Франции, и там поселилась в некой пещере, вела аскетический образ жизни, и якобы вот это вот изображено здесь. А может, символ победы Христовой над смертью? Как знать? Где находится череп Адама? И вот есть тоже любопытная картинка, называется еще, я сейчас ее сделаю поближе, вот этот череп и перекрещенные две кости называется еще череп Адама, либо Адамова голова. И в данном случае данная конкретная картина, ее символика подразумевает, что кровь, которую Иисус Христос пролил за нас, она, попадая на череп Адама, смывает грех Адама, который он оставил на нас, на всех людях. То есть однажды согрешив и вкусив от древа познания добра и зла, он передал весь этот грех всем своим потомкам. Иисус своей кровью смыл этот грех и забрал его, взял на себя, что теперь все люди не боятся смерти, не боятся ада. Помните, как мы с вами читали книгу Откровения, мы с вами разбирали карту «Мир», и там мы очень плотно, хорошо прошлись и по картинам, и по символикам, и по лилии, и по мечу, и много там было всего другого. И самое главное, что нам дало то самое, высший суд это был, не мир, это был высший суд у нас карта. Что нам дала смерть Иисуса? Да, она избавила нас от страха, самого последнего и самого главного страха, страха смерти. Вот здесь, в принципе, речь об этом и идет. И здесь же присутствует тот самый череп, и присутствует... Куда ты скачешь? И присутствуют кости. Вероятно, большинство православных людей, прикладываясь к распятию Христа Спасителя, обращали внимание на иконографию этого образа, а именно в нижней части, под основанием Голгофского креста, что такое Голгофский крест, потому что он был распят на горе Голгофа. Традиционно изображается череп и две перекрещенные кости. И есть также вот ряд нескольких картин, автор один и тот же, Жорж де Латур, качество не супер, но тем не менее. Это примерно 1640-е года, и можно посмотреть, что везде изображается Мария Магдалина, вот у нее череп лежит, череп у нее лежит на ноге, здесь она вот придерживает его возле свечи, здесь она перед зеркалом, на колени его положила. В общем, тематика такая весьма-весьма популярная. Совет и предостережение. По этой карте, что это может быть? Совет – это защитить достигнутое от внешней угрозы, обезопасить себя и свое имущество, провести четкие границы по периметру своей территории, крепко держаться за свое, сохраняя невозмутимость, избегать малейшего риска, во всем действовать наверняка. Придерживаться своих планов, не уступать своей позиции. Это имеется в виду, если эту карту воспринимать как совет, да, вот что делать. И имеется в виду вот как раз и вести себя так, как показано на карте. Это будет как совет. Предупреждение. Это, условно говоря, если бы карта выпала перевернутая, то есть чего следует избегать. Предупреждение. Не приобретать больше, чем нужно. Не обращаться с людьми, как с вещами. И не застревать на своем подходе к делу. Не стоит почивать на лаврах. Это сильно мешает готовиться к будущему. Таким образом, четверка пентаклей есть прямой путь к башне, означающий разрыв затвердевшей корки. И снова у нас тоже отсылка к башне, снова напоминание о том, что мы можем с вами, в общем-то,
закоснеть в каких-то своих взглядах, замереть в том положении, к которому мы пришли, и придется тогда внешним тяжелым обстоятельствам Господу Богу хорошенько встряхнуть нас молнией для того, чтобы заставить меняться, заставить упасть с своего высокого, мнимо высокого положения и двинуться дальше. В общем, по черепу, я что-то не совсем запомнил, подытожил я или нет, то есть в моем понимании здесь череп больше изображен в целях, особенно в всех гравюрах, как некое напоминание того, что, во-первых, моменты моря, то есть мы все смертны, да, то есть понимание того, что все мы рано или поздно умрем, дает нам возможность прожить эту жизнь правильно, лучше, с одной стороны. С другой стороны, коль это у нас Новый Завет и Писание, жизни Иисуса Христа, то мы понимаем также, что это и прямой отсыл к той жертве, которую Иисус принес, дабы искупить нас теперь от смерти. То есть как таковой смерти можно не бояться земной, проживая свою жизнь самым достойным образом и даже перед лицом смерти, сохраняя стойкость, непоколебимость духа, потому что да, не бойтесь тех, кто может погубить тело, а бойтесь тех, кто может погубить и душу, и тело. Вот такой какой-то момент. Ну и отсыл там не накапливать, да, там богатства на земле, а накапливать их больше на небе. Больше заботьтесь о своей душе, а не заботьтесь о теле. Ну и, я же говорю, череп как напоминание смерти Иисуса Христа о том, что Он искупил нас, в частности, Мария Магдалина, она как раз обращает внимание на этот самый череп. Вот так вот. Надеюсь, сложно была, честно говоря, лекция, потому что, видите, как-то либо я не совсем понял, не смог раскрыть, либо вот в чем причина, но как-то нет такого, знаете, очень мощного, такого прямого прочтения соответствия по вот этой карте, и по визуалу, и по духу ее, особенно когда ты читаешь только тот стих, который предназначен под эту гравюру. Но что есть, то есть. В любом случае, как минимум во взаимоотношениях между Иисусом Христом и Марией Магдалиной можно было увидеть именно ту четверку пентаклей со стороны Марии, когда она хотела зафиксировать, когда она хотела его остановить, когда она хотела его забрать, сохранить, оставить рядом с собой, чтобы он остался ее мужем, или там, чтобы она была его любимой ученицей, и остановить это мгновение. Можно только догадываться, насколько были у них тесные, близкие отношения, и насколько ей было жалко потерять его, и когда он воскрес, насколько ей хотелось его сохранить, остановить, забрать себе и мгновение остановись. Наверное, самое главное, что можно из этой карты вынести. Ну вот и все. Спасибо, что смотрели меня. Всего вам хорошего и до свидания.